ni par force, ni par puissance, mais par ton esprit. Envoie ton esprit. Доброе утро, возлюбленные. Bonjour bien-aimés. Вы знаете, что Иисус вас любит. Vous savez que Jésus vous aime И Он открывает нам тайны Царства Божьего. et il nous ouvre les secrets du royaume de Dieu. После того, как Иисус объяснил притчу о сеятеле и семени, Après que Jésus a expliqué le proverbe du semeur et de la sémence, Иисус сделал вывод. Jésus a fait une conclusion. Итак, наблюдайте, как вы слушаете. Et faites attention comment vous écoutez. Лука 8 глава, 18 стих. Luc 8, le chapitre 8, le verset 18. Итак, наблюдайте, как вы слушаете. Et voilà, prenez donc garde à la manière dont vous écoutez. Луки 8 глава, 12 стих говорит. Это говорит Иисус. Иисус. C'est Jésus qui parle, Luc 8, le verset 12. А упадшие при пути – это суть слушающие, которым потом приходит дьявол и уносит слово из сердца их, чтобы они не уверовали и не спаслись. Ceux qui sont le long du chemin, ce sont ceux qui attendent, puis le diable vient et enlève de leur cœur la parole, de peur qu'ils ne croient et soient sauvés. Сегодня проповедник будет говорить Слово Божье, и я призываю вас, чтобы то Слово Божье, семя Слова Божьего, которое будет сеяться в ваше сердце, оно не попало при пути. Et aujourd'hui, le prédicateur va nous apporter la parole. Je vous encourage, je vous fortifie à ce que la parole qui sera prêchée, qui ne tombe pas comme celui qui est tombé au bord du chemin, pour qu'elle ne puisse pas être perdue. Но попала на путь. Et qui puisse tomber dans votre cœur sur le chemin. Это большая разница. Il y a une grande différence. Когда семя падает при пути Et quand la sémence était tombée sur le chemin, и на путь, et sur le chemin, семя Слова Божьего la sémence qui est la parole de Dieu, на пути. sur le chemin. Иисус наш путь. Jésus est notre chemin. Положи сегодня Слово Божье, которое ты услышишь, Et que la parole de Dieu que tu vas entendre aujourd'hui, на путь, который есть Иисус. sur le chemin qui est Jésus. Иисус наш путь. Jésus est notre chemin. Иисус наше Слово. Jésus est notre parole. Обними Иисуса. Tu dois embrasser Jésus. Обними Иисуса. Tu dois embrasser Jésus. Обнимая Иисуса, En embrassant Jésus, ты обнимаешь Его Слово. tu embrasses sa parole. И это Слово, Et cette parole, оно не упадет при пути. et cette parole ne va pas tomber sur le chemin comme dans le proverbe. Поменяй сегодня свои приоритеты. Change aujourd'hui tes priorités. Поставь при пути Mets sur le chemin, le vrai chemin, свои заботы, toutes tes difficultés, tes problèmes, свои беспокойства, tout ce qui te fait perdre de l'aide, tous tes problèmes, то, что для тебя сейчас важно. ce qui est plus important pour toi aujourd'hui. Ты пришел сегодня на служение слушать Слово Божье, Et tu es venu au culte aujourd'hui, c'est pour entendre la parole de и Dieu. твои мысли летают где-то далеко. Et tes pensées sont en train de voler partout ailleurs. Поставь их при пути, Mets-le au-dessus ou bien au dehors du chemin. а Слово Божье поставь на путь. Et la parole de Dieu, tu mets sur le chemin que tu devrais marcher. Кто сегодня принес Библию с собой? Вот такую. Qui a apporté aujourd'hui sa Bible avec lui? Может, такую Библию, это Слово Божье, ты можешь ее даже обнять вот так. Et si tu as ta Bible avec toi, tu peux même l'embrasser. Есть Библии, которые у мобильных телефонах. Il y a des Bibles qui sont dans les téléphones Когда cellulaires. ты обнимаешь мобильный телефон, ты обнимаешь все сети с собой, соцсети. Et si tu embrasses le téléphone portable, tu vas embrasser tout le Когда ты réseau. обнимаешь свой
принимаешь Иисуса, это Слово Божье. Et quand c'est la parole de Dieu qui est la Bible que tu embrasses, c'est la parole de Dieu que tu embrasses, c'est Jésus-Christ. И тогда, Et en ce moment, когда в твою жизнь quand dans ta vie, придет испытание, quand les difficultés vont venir, потому что Слово Божье говорит, parce que la parole de Dieu déclare, что то семя, которое падает на добрую землю, et que la parole qui est tombée sur la bonne terre, те люди хранят Слово ces personnes gardent la parole в добром и чистом сердце avec un cœur honnête et bon и приносят плод в терпении. et portent du fruit avec Лука persévérance. 8 глава, 15 стихе это записано. Luc, le chapitre 8, le verset 15. Почему в терпении? Pourquoi avec persévérance? Потому что слово, которое будет посеяно глубоко в сердце, Parce que la parole qui sera sémée en profondeur dans le которое cœur, падает на пути, qui tombe sur le chemin, в добрую землю, dans la bonne terre, не на пути, не Pas- при пути, pas seulement sur le chemin pour passer, но в добрую землю mais dans la bonne terre, мы должны в терпении приносить плод, et nous devons porter du fruit avec persévérance. потому что придут испытания. Parce qu'il va y avoir des difficultés qui vont venir, des tentations. И вопрос испытаний не если придут испытания, La а когда придут испытания. La question sur les tentations et les difficultés, c'est pas quand ils vont venir. Потому что испытания придут, это 100%. Parce que les tentations viendront, c'est à 100%. И тогда как ты устоишь, Et comment se tenir devant ces tentations? когда семя, посеянное при пути, Quand la sémence est sémée sur le bord du chemin, написано, il est écrit что такое семя et que ce genre de sémence, дьявол le diable крадет. pourra voler. И украдя это семя, он крадет твою веру. Et quand il vole cette sémence, il vole également ta foi. Потому что написано, Parce qu'il est écrit, крадет, чтобы не уверовали и не спаслись. il va voler pour qu'ils ne puissent pas croire, pour qu'ils ne soient pas sauvés. Потому что в твою жизнь придет испытание. Parce que dans ta vie, il y aura les tentations qui viendront. И как ты устоишь? Et comment tu vas tenir ferme? Как устоишь? Comment tu vas tenir ferme? Если нет веры, S'il n'y a pas la foi, вы не уверовали. et si tu n'as pas cru, Потому что семя parce que la sémence, при пути посеяно. c'est la sémence qui est tombée au bord du chemin. И сейчас я вам говорю, Maintenant, je vous dis, тайны Царства Божьего. les secrets du royaume de Dieu, Потому что сам Иисус сказал, seulement lui-même Jésus, il a déclaré, описывая эту притчу о сеятеле семени, en expliquant le proverbe de что я la вам sémence du semeur, тайны Царства Божьего говорю. il dit, je vous parle des secrets du royaume de Вам Dieu. открыто, а другим закрыто. Il vous est révélé pour les autres, c'est fermé. Поэтому, Voilà pourquoi. итак, Et voilà. наблюдайте. Vous Наблюдайте devrez сегодня, regardez aujourd'hui как вы слышите Слово Божье. comment vous entendez la parole de Dieu. Потому что то, что вы сегодня получите, Parce que ce que vous allez recevoir aujourd'hui, вы сохраните его в своем сердце. vous devrez le garder dans votre cœur. И оно даст Et cela va donner плод du fruit в свое время. à son temps. Особенно, когда придут испытания Et в вашу surtout quand жизнь. les tentations viendront Вы dans vos vies. устоите. Et vous allez tenir ferme. Луки, 10 глава, это последнее место Писания. Luc, le chapitre 10, c'est le dernier passage biblique. Начиная с 38 по 42 стих, я все читать не буду. Commençons à partir du verset 38. Здесь описано о Марфе и Марии. Ici, on parle de Marthe et Marie. Обе любят Иисуса. Les deux aiment Jésus. И обе старались для Иисуса. Les deux ont tout fait pour plaire à Jésus. Одна готовила большое угощение, Il y a un qui avait donné à manger,
другая села у ног Иисуса и слушала Его Слово. Et l'autre était assise au pied de Jésus pour écouter la parole. И я призываю вас сегодня. Et je vous fortifie aujourd'hui Сядьте у ног Иисуса. de vous asseoir au pied de Jésus. Иисуса, который сегодня будет говорить через проповедника. Jésus qui va parler И aujourd'hui à travers du слушайте Его Слово. Écoutez sa parole. Потому что потом Иисус говорит: Parce que par la suite, Jésus dira, Марфа, Марфа, ты о многом заботишься, Marthe, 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 tu t'occupes de beaucoup de choses. а одно только нужно. Une seule chose est nécessaire. Мария избрала благую часть, Marie a choisi la bonne part, которая не отнимется у нее. qui ne lui sera point ôtée, Не отнимется. qui ne sera pas ôtée. Сегодня мы избираем благую часть, Aujourd'hui, nous Которая- choisissons la bonne nouvelle, которая не отнимется у qui ne нас. sera pas ôtée. Скажи, назови свое имя. Наталья, Адам, Светлана. Я избираю сегодня благую часть. Dis ton nom que moi, Charlemagne, Natalia, Svetlana, je prends la bonne part aujourd'hui, Которая не отнимется у меня. qui ne sera pas ôtée de moi, Не отнимется. qui ne sera pas ôtée. Это обещание Иисуса. Et c'est la promesse de Jésus. Многие вещи у тебя могут отнять. On peut te prendre, on peut t'ôter beaucoup de choses. Но одно, что говорит Иисус, Mais не отнимется у тебя. Une chose que Jésus dit qui ne sera pas ôtée de toi, Его Слово. c'est sa parole. Поэтому я повторяю то, что вначале говорила. Voilà pourquoi je répète ce que j'ai dit au début. Итак, Et voilà, наблюдайте, regardez как вы comment, слушаете. observez comment vous entendez la parole. Сегодня Aujourd'hui и каждый день в вашей жизни. et chaque jour dans votre vie. Потому что это нам необходимо, это наша вера. Et parce que c'est important pour nous, c'est notre foi. И ты никогда не знаешь, когда настигнет тебя испытание в твоей жизни, Et tu ne sauras искушение. jamais quand il y aura une tentation dans А оно ta vie. придет. Mais la tentation viendra. Я обещаю. Et je te le Иисус promets. обещает. в Jésus своем a promis. слове. Поэтому, возлюбленные, Voilà давайте pourquoi, bien встанем aimés, mettons-nous и debout помолимся. et nous allons prier. Драгоценный Господь Иисус, мы собраны сейчас в Твое святое имя. Мы пришли сюда, Господь, оставив дома или за дверьми этого здания всю суету, всю заботы. Господь, мы пришли сюда слушать Твое Слово, которое Ты приготовил для нас. Господи, еще до того, как мы пришли на это место, Ты уже там ждал нас, Господь. Ты уже знал, в чем мы имеем нужду, какое слово должно было посеяно в наших сердцах. И только от нас сейчас зависит, Господь, примем ли мы это семя в добрую нашу почву или оставим его при пути. Господь, дай нам мудрости, дай нам Твоей мудрости, Господь, сегодня наблюдать за нами, как мы слушаем. Чтобы Твое семя, оно было глубоко посеяно в добрую почву и дало плод в терпении. Мы могли принести этот плод в терпении. Господь Иисус, благослови каждого человека, пришедшего на это место, Господь. Наполни его своей мудростью, своей любовью, своим словом. И я верю, что то слово, которое сегодня будет сеяться в их сердца, оно принесет плод. В 30, в 1000 крат, Господь. Наша вера, она на Тебя. Наша вера, она приумножается, мой Господь. Мы отдаем сейчас все в Твои руки, мой Господь. Мы принимаем Твое благословение, Твое слово для нас, Твою мудрость. Иисус, мы любим Тебя. Мы обещаем, Господь, что сегодня мы будем наблюдать, как мы слушаем Твое слово. Мы обещаем Тебе, что при пути сегодня не будет посеяно ни одно семя Слова Божьего. И мы молились во имя Иисуса Христа. И все сказали аминь. Аллилуйя. Доброе утро, драгоценные отцы. Alléluia. Благодарим Тебя, Иисус. Nous te remercions, Jésus. Благодарим Тебя,
тебя, Царь царей. Nous te remercions, le roi des rois. И я хочу, чтобы мы еще раз пели вместе. J'aimerais que nous chantions encore une fois de plus ensemble comment Dieu est grand. На самом деле, En réalité, послушай, écoutez, не обращай внимания на свои трудности. ne fais pas attention, ne regarde pas tes difficultés. Убери свой взгляд от твоих проблем, поставь свой взгляд на величие Бога. Enlève tes yeux sur tes programmes, tes problèmes, mets tes yeux sur la grandeur de Dieu. Бог велик. Dieu est grand. Он даже Божий, он величие. Il est plus grand même, il est grand. Он величие. Il est Когда grandiose. он велик, мы как говорим, он само, что есть величие, это наш Бог. Quand on dit qu'il est grand, c'est comme ça on le limite, mais tout ce Мы qui не est говорим, plus что grand, он c'est notre любит. Он Dieu. любит, конечно. Il ne dit pas, il n'aime pas, il aime. Он любовь. Il est amour. Амен. Amen. Знаете, он не дает нам драгоценности, он наша Vous драгоценность. savez, il ne nous donne pas les pierres précieuses, mais il est la pierre précieuse pour nous. Поэтому Voilà pourquoi, прямо сейчас maintenant même, попробуй еще раз. Essaie Мы encore. вместе споем. Ensemble, Но я nous allons хочу, чтобы chanter. зал пели, чтобы Et мы j'aimerais que пели. nous chantions Поддержите ensemble. нас. Конечно, видите, но чтобы мы пели. J'aimerais que nous Пой своему chantions. Богу. Пой, не слушай. Пойми, ревнуй об этом. Почему другой должен петь о величии моего Бога? Tu Почему? dois chanter, c'est là pourquoi quelqu'un doit chanter sur la grandeur de ton Почему Dieu. именно другой должен Pourquoi c'est une autre петь? personne qui doit Я chanter сам pour la хочу grandeur. петь о величии моего Moi-même, Бога. je dois chanter pour sa grandeur. велик, как велик. Аллилуйя. Скажи, мой Dis-le bien. Бог. Скажи для себя, велик мой Бог. Скажи себе, велик мой Бог. Той со мной, велик мой Бог. Пусть видят все, велик, как велик мой Бог. Велик мой Бог, пой со мной, велик мой Бог. Пусть видят все, велик, как велик мой Бог. Велик наш Бог, и пой со мной, велик наш Бог. Пусть видят все, велик, как велик наш Бог. Велик наш Бог, ты пой со мной, велик наш Бог. Пусть видят все, велик, как велик наш Бог. Oh, you're great, oh Lord. Oh, великий Бог, великий Бог. Аллилуйя. Dieu est grand. Бог велик. Dieu est grand. Бог велик. Dieu est И grand. он прекрасен. Il est И merveilleux. он чудесен. Il est Знаете, excellent. иногда дьявол перед нами ставит всегда такие мрачные картины, всегда, Vous savez, понимаете, да? parfois le diable met devant nous des images qui sont Всегда sombres. мрачные картины. Des images Всегда sombres. мрачные картины. Souvent sombres. Чтобы мы не видели сквозь этого Nous величия ne Бога. voyons pas au travers de cela la grandeur de Dieu. Послушай, Écoutez-moi. я тебе не нужен, чтобы говорить тебе о том, что Бог велик. Я тебе не нужен. Tu n'as pas besoin de moi pour dire que ton Dieu est Ты grand. знаешь об этом сам. Connais toi-même. Ты знаешь, Toi-même, tu как connais. Бог оберегал тебя. Comment Dieu t'a Ты protégé. знаешь, как Бог спасал sais тебя. comment Dieu Ты t'a sauvé. знаешь, как Бог помогал тебя. Tu sais comment Dieu t'a aidé. Послушай, Écoute-moi. я здесь не нужен, чтобы говорить, что Бог велик. Je n'ai pas besoin d'être ici pour dire Каждый, que Dieu est каждый из grand. нас, Chacun d'entre nous, каждый человек, chaque personne, если он искренен, s'il сам part en собой, vérité en lui-même, он понимает, il comprend что Бог Dieu, любит меня. Dieu m'aime. Что мой Бог, Que mon Dieu, мой папочка, mon Père, мой папа, mon Père, он большой, c'est un grand Père.
все сильный. Il est tout Он puissant. всемогущий. Il est celui qui Он peut tout accomplir. вездесущий. Il est Он omniprésent. всезнающий. Il connaît tout. Послушай, Бог Écoute, мой. mon Он Dieu. целитель мой. Il est celui qui me Он guérit. освободитель мой. Et celui qui me libère. Он Бог, Il est который Dieu. воюет за меня. Il va combattre pour moi. Это Бог твой. C'est ton Dieu. Дорогие, Bien-aimés, мы служим именно такому Богу. nous servons ce genre Не de Dieu. мертвому Богу. Ce n'est pas un Dieu Мы mort. служим живому Богу. Nous servons un Dieu служишь vivant. живому Toi, Богу. tu sers un Dieu vivant. Потому что Бог, Parce que Dieu, Христос не на кресте. Jésus-Christ Он n'est pas sur la воскрес croix. из Il мертвых. est ressuscité des Он morts. уже воскрес. Il est déjà Крест как ressuscité. символ нам остался там, но его там нет. La croix est restée comme un symbole, il n'est plus là. Амен. Amen. И Он внутри тебя. Il est à l'intérieur de И toi. Он внутри меня. Il est à l'intérieur И de Он moi. с нами. Il est avec И nous. Он с нами. Et il est avec nous. Аллилуйя. Alléluia. Аллилуйя. Alléluia. Аллилуйя. Alléluia. Церковь, Alléluia. Бог жив. Dieu est vivant. Бог жив. Dieu est vivant. Бог жив. Dieu est vivant. Аллилуйя. Alléluia. Аллилуйя. Alléluia. Мы можем петь папа дома. Давайте, пожалуйста. Пожалуйста. Амен, амен. Они пока, знаете, иногда... Я понимаю, что есть иногда литургия, но мы должны быть водимы Духом Божьим больше всего. Nous devons être conduits par l'Esprit. Аллилуйя, Господь Иисус. Спасибо Тебе, Господь. Te remercions, Seigneur. Аллилуйя. Alléluia. Благодарим Тебя, Иисус. Te remercions, Jésus. Аллилуйя. Да, Господь Иисус. Воду в вино превратил, слепые глаза ты открыл. Нет таких, Бог, нет как ты. Скажи, ты нас из страха поднял, свет твой во тьме воссиял. Нет таких, Бог, нет как ты. Скажи, наш Бог великий, Он всемогущий, Бог, ты превыше всего, что дышит. Наш Бог целитель, все в Его силе. Наш Бог, наш Бог, наш Бог великий, Он всемогущий, Бог, ты превыше всего, что дышит. Наш Бог целитель, все в Его силе. Наш Бог, Он наш Бог.
имя Твое на этом месте. Nous élevons ton nom dans cet endroit. Возвеличиваем имя Твое, Иисус. Nous élevons ton nom, Jésus. Утверждаем Твое владычество над нами. Confirme ta seigneurie sur nous. Да, Господь Иисус, Oui, Seigneur Jésus. мы любим Тебя. Nous t'aimons. Мы нуждаемся в Тебе. Nous avons besoin de toi. Мы нуждаемся в Тебе. Nous avons besoin de toi. В Твоем прикосновении. Sur ta touche. Когда Ты своим духом просто наполняешь Quand нас. au travers de ton esprit, tu nous remplis. Когда своим духом Ты прикасаешься к каждому из Quand нас. tu touches chacun de nous au travers de ton esprit. Господи Боже, Seigneur Dieu, Ты прекраснее из сынов tu человеческих. es merveilleux, tu es meilleur de tous les enfants. Никто не сравнится с Тобой. Nul n'est comparable à toi. Ты наша драгоценность. Tu es notre bien-aimé. Ты наш щит. Tu es notre protection. Ты скала нашего спасения. Tu es la pierre de notre protection. Ты наша вера. Tu es notre foi. Ты альфа и омега. Tu es alpha et oméga. Господи Боже, Seigneur Dieu, начало и конец. le début et la fin. Ты путь, Tu es le chemin. ты истина Tu es la vérité. и ты жизнь. Et tu es la vie. Мы нуждаемся в этой жизни. Nous avons besoin de cette vie. В той жизни, которая у Тебя. Cette vie que toi tu en as. Пусть она пребывает в нас. Qu'elle vienne, qu'elle habite en nous. И пусть эта жизнь протекает в этот мир уже через нас. Et que cette vie puisse aller s'étendre dans cette vie au travers de nous. Господь Бог, Seigneur Dieu, мы хотим быть инструментами Твоими, nous voulons être tes instruments которыми Ты пользуешься для того, чтобы принести свою славу на эту землю. que tu vas utiliser pour apporter ta gloire sur cette terre. Господь Бог, Seigneur Dieu, мы смиряемся перед Тобой. nous nous humilions devant toi. Мы ничто, Nous ne sommes rien. но мы всем в Тебе. Nous sommes tout en toi. Спасибо Тебе, Господь. Merci Seigneur. Благослови, Господь, Твой народ. Bénis ton peuple, Père. Благослови те, которые здесь, Bénis с ceux нами, qui sont parmi nous en и те, présentiel которые онлайн et смотрят, ceux qui suivent en и ligne которые будут позже et смотреть. ceux qui vont regarder plus tard. Присутствие Твое да будет, Боже, ощутимо для каждого. Et que ta présence soit sentie par chacun. И пусть сегодня Твое Слово Que aujourd'hui ta parole не упадет при дороге. ne tombe pas sur le bord du chemin. Как сегодня уже Господь о том, Господь молилась. Comme ça a été dit, comme j'ai prié. Пусть Твое Слово сегодня Que ta parole aujourd'hui попадет, Боже, в добрую почву, tombe dans la bonne terre. в добрые сердца, Dans des bons cœurs. в готовые сердца, Dans des cœurs qui sont préparés. в сердца, которые уже вспаханы Святым Духом. Les cœurs qui ont été déjà travaillés par l'Esprit Saint. О, благодарим Тебя, Oh, Господь. nous te remercions, Seigneur. Славим имя Твое. Nous glorifions ton nom. Ты великий, Tu es grand. Ты прекрасен. Tu es merveilleux. Дух Святой, мы здесь. Esprit Saint, nous sommes là. Плени нас в послушании Христу. Amène-nous à l'entendre à l'écoute de Jésus. Плени разум каждого из нас. Que l'intelligence de tout un chacun vienne à Плени разум l'obéissance. каждого. L'intelligence de tout un chacun. Да будет сфокусировано на Иисус. Qu'il soit focalisé sur Jésus. Да, Господь. Oui, Seigneur. Твое Слово Ta parole, да оживит сегодня каждого из qu'elle нас. puisse vivre dans chacun d'entre nous. Спасибо Тебе. Merci. Благодарим Тебя. Nous te remercions. Во имя Иисуса Христа. Au nom de Jésus-Christ. Аминь. Amen. Аминь. Amen. Приветствую, друзья. Bien-aimés, Некоторых из вас я вижу в первый раз. d'autres parmi vous, je vois pour la première И fois. присаживайтесь, да, будьте комфортно себя чувствуйте. Asseyez-vous, soyez Сегодня пастор confortables. говорил такую интересную вещь, что величие твоего Бога – это ты должен возвеличивать своего Бога, да? То есть у нас Aujourd'hui, le должно pasteur быть disait дерзновение, чтобы мы славили нашего великого Бога. que, И que la grandeur de ton Seigneur, qu'une autre personne ne puisse pas le dire à ta place, c'est toi qui dois le dire. когда вот пастор приводил пример, что иногда проблема, она становится такой большой,
что она как бы перекрывает величие Бога. Иногда мы перестаем видеть величие нашего Господа. Et comme a dit le pasteur, parfois des problèmes deviennent tellement grands qu'ils nous ferment, nous bloquent, nous ne voyons plus la grandeur de notre Dieu. И помните, в послании Коринфянам, прямо с 1 главы, апостол Павел, как бы он начинал проповедовать, вернее, писал письмо. Vous vous rappelez dans le 1er Corinthiens, l'apôtre Paul, quand il a envoyé l'épître, И он прямо с 1 главы начинает писать такие вещи, что Христос, Он не послал меня крестить, Он послал меня проповедовать хорошую новость, благую весть. et il disait directement dans le premier chapitre que Jésus ne m'a pas envoyé pour venir prêcher, mais plutôt apporter la bonne nouvelle. И он говорит, Он послал меня проповедовать не в человеческой мудрости, чтобы не умалить силу креста. Il a dit qu'il ne m'a pas envoyé enseigner avec la sagesse humaine pour demander que la puissance de Dieu soit là. Я хочу вас попросить, если у вас есть какой-то маленький предмет, ну, примерно вот такой вот величины, Je me dis si vous avez quelque chose, une monnaie avec une telle dimension, что-то, или монетка какая-то, или крышечка от бутылки, что-нибудь ou bien маленькое. une monnaie, ou bien Да, une не, это вот boutique, пускай у вас будет. que Пускай у ça вас soit chez vous. И апостол Павел, он, когда писал также послание к Галатам, он им говорил, он их наставлял, что я когда-то проповедовал у вас о кресте, я так у вас проповедовал о кресте, что было такое ощущение, что вот прямо был образ креста, и Христос был распятый прямо вот как будто посреди вас. Et l'apôtre Paul a dit quand il écrivait aux Galates, quand j'avais prêché par rapport à Jésus-Christ, c'est comme si vous avez eu l'image de Jésus qui était là quand j'avais prêché. И апостол Павел очень много уделял внимания, чтобы сосредоточить, вернее, очень много старался сделать так, чтобы сосредоточить внимание читателя, да, его писем, на кресте и на жертве Иисуса Христа. Et l'apôtre Paul avait tout fait pour que quand ceux qui vont le lire puissent avoir à l'image de ce qu'il avait enseigné Jésus-Christ, que le focus soit fait sur Jésus-Christ. Потому что Евангелие, оно начинается как раз-таки с креста. Parce que l'évangile commence avec Jésus-Christ. Когда мы с вами читаем Евангелие от Матфея, там, от Марка, да, от Луки, от Иоанна, это еще пока что не Евангелие. Евангелие наступило тогда, когда произошло распятие, воскресение, и это была благая Et весть. quand nous lisons avec vous les évangiles Matthieu, Marc, Luc, c'était pas encore l'évangile. L'évangile a commencé quand Jésus a été crucifié. C'est là où ça a commencé l'évangile. И иногда в нашей жизни возникают какие-то такие моменты, как может быть болезнь, или какая-то финансовая проблема, или отношения в семье, или с детьми, с родителями, с кем, ну, какого-то такого рода проблемы. Souvent, il arrive dans notre vie des situations qui arrivent avec les enfants, la famille, avec les parents. Il y a ce genre de situations qui peuvent arriver. И эти проблемы, они иногда в наших глазах кажутся большими. Et souvent, ce genre de problèmes, à nos yeux, nous avons l'impression que ce sont des И grands они, problèmes. эти проблемы, они очень близко подходят к нашему восприятию. Et ces problèmes viennent proches de notre manière de reconnaître les choses. И вот, смотрите, то, что я попросил, да, маленький предмет взять какой-то, если у вас есть. Vous regardez ce que je vous ai demandé, si vous pouvez l'avoir, la monnaie, quelle dimension. Когда, ну, предположим, что это какая-то проблема, Essayons de nous imaginer que ça, c'est un problème которая приближается к нашему видению, к нашему восприятию очень-очень близко. qui s'approche à notre vue pour que nous puissions la regarder de Вот, plus proche. просто прикройте один глаз рукой, да, а другой глаз просто приблизьте вот эту вот проблему, так скажем, к вашему Fermez видению. un œil et prenez cette pièce ou bien quelque chose de cette И dimension. вот сделайте C'est это comme на ça votre фоне problème. креста. Вот это крест, на котором, грубо говоря, да, был распят Иисус. Это Et voilà, ça не c'est, настоящий крест, но это вот просто символ. voici le symbole de la crèche là où Jésus a été crucifié. Faites ça comme si vous Просто projetez. приложите это к своему глазу, который еще видит, да, просто приложите вот эту проблему близко. Et mettez ce problème tellement proche de votre œil. И вы автоматически, дьявол делает так, чтобы вы перестали видеть крест. Et le diable fait de façon automatique que vous arrêtez de voir la croix. Потому что на кресте есть ответ для тебя. Parce que sur la croix, il y a la réponse pour toi. На кресте есть ответ для твоей семьи. Sur la croix, il y a la réponse pour ta famille. С креста течет исцеление. De la croix, il y a la guérison. Как Писание говорит, ранами Иисуса мы исцелились. Et comme l'Écriture déclare que par les meurtrissures de Jésus, nous sommes guéris. И также в Коринфянах, во втором Коринфянах 8-9 глава, Comme dans 2 Corinthiens 8, 9e chapitre, апостол Павел говорил о финансовом благословении. et l'apôtre Paul parlait des bénédictions financières. Он говорил о финансах, он говорил, что Иисус, Он стал нищим для того, чтобы мы не были нищими. Et il a parlé des finances, il a dit que Jésus s'est appauvri pour que nous ne soyons pas pauvres.
И когда мы с вами просто отодвигаем наш фокус, вернее, мы рассредотачиваем с проблемы и сосредотачиваем его на кресте, Et si nous nous concentrons sur notre problème et nous le focalisons sur la croix, с креста течет сила. et de la croix, nous avons la puissance. Это, знаете, как фотоаппарат или там, скажем, бинокль, да, то есть ты должен навести зум. Et c'est comme l'appareil photo ou bien les binocles, on est obligé de mettre le... И в зависимости, вот, например, есть, вот я сейчас вижу Шарлеманя и вижу вот эту монетку, которая у меня. Et par exemple, je suis en train de regarder la monnaie que moi, je vois le frère И Charlemagne. я могу сейчас сосредоточить свое внимание на монетке, я вижу, там написано Канада, там $1, грубо говоря. Et je pourrais mettre mon focus sur la monnaie et je vois qu'il est écrit Canada. Но я Шарлеманя вижу, вот если вот так взять, я просто вижу силуэт, вижу, что он темнокожий, вижу, что он в рубашке в голубой, но деталей не вижу. Et si je regarde comme ça, je vois le frère Charlemagne, je vois que il a mis quelque chose de bleu, il est noir. Но когда я сосредотачиваю свое внимание на Шарлеманя, Et quand je mets maintenant mon focus я sur le уже frère начинаю Charlemagne, видеть детали. je commence à voir les détails. Я вижу, так, он сегодня без очков, он хорошо побрит, Je там, vois у него qu'il есть est часы на sans, руке. je vois qu'il a une montre, je vois qu'il n'a pas de Точно так же, lunettes, когда il мы est bien rasé. перестаем видеть нашу проблему, заставляя себя смотреть на крест, Et de cette façon, nous arrêtons de regarder à notre problème qui nous empêche de regarder à la croix. то есть для того, чтобы навести фокус в бинокле, нужно подкрутить. Et pour mettre le focus dans tes binocles, ou bien il faut mettre le focus. Или на фотоаппарате, да, там есть тоже там зум подкрутить. Ou bien sur ton appareil photo qu'il faut mettre le zoom. И апостол Павел, он все время проповедовал о том, чтобы наш зум был сосредоточен на Иисусе Христе. Et l'apôtre Paul nous a toujours enseigné que notre zoom soit fait sur Jésus-Christ, На Его жертве. sur ce qu'il a accompli. Потому что это Евангелие, которое для нас, это благая весть. Et c'est l'évangile qui est pour nous, qui est la bonne nouvelle. И какой бы ни была твоя проблема, Peu importe tes problèmes, если ты заставляешь себя смотреть не на эту проблему, а на крест и на Иисуса, et si tu te permets de ne pas regarder à ce problème, de regarder à la croix, à ты Jésus, начинаешь размышлять, что произошло на кресте. tu commences maintenant à méditer qu'est-ce qui s'est passé sur la Евангелие croix. начинает работать в твоей жизни. L'évangile commence à travailler dans ta vie. Слово Божье становится живым. La parole de Dieu devient vivante. Оно омывает твое сознание. Et cela, elle vient, elle lave И ton этот intelligence, ta Голиаф, connaissance. который вчера еще говорил тебе, ну давайте, где ваш там богатырь, выходите, сразимся, Et le Goliath qui te disait hier, oui, venez, qui est le géant chez vous là, venez si on va se battre. который 40 дней стращал народ Qui израильский. pendant 40 ans faisait peur au peuple Давид du monde. просто вышел, взял Слово Божье, Et David est sorti, il a pris juste la parole de Dieu. и просто он сделал замах в сторону Голиафа. Il a juste lancé du côté de Goliath. Да, у него были способности, потому что у него были знания, у него была сноровка, он пас овец и бросал там во львов, в Oui, зверей. il avait la capacité, il avait le lance-pierre, il avait l'habitude de le faire, il avait l'espérance, il pouvait jeter ça pour protéger les moutons, les Но brebis. когда он замахнулся и бросил эту прощу да, в сторону Голиафа, Et que quand il a lancé ce lance-pierre du côté de Goliath, Бог сделал свое дело. Он дал Dieu a ускорение fait son œuvre. этому камню. Dieu a donné la vitesse à cette pierre qui a été lancée. Написано так, что Голиаф упал на лицо свое. Il est écrit que Goliath est tombé la face contre la terre. Закон физики гласит так. La loi physique déclare que Если тяжелый предмет S'il y a- попадает, ну, например, вот в лобовую часть, s'il y a quelque chose qui pèse, qui tombe sur ton front, человек падает по инерции назад. et par rapport à l'inertie, la personne tombe par l'arrière. Но когда пуля попадает, скажем так, в тело человека или в голову, грубо говоря, И да, то quand- есть скорость, мы говорим сейчас о скорости, Quand une balle rentre sur la tête d'une personne dans son corps, nous parlons de la vitesse. то при входе в человеческое тело, да, она начинает выходить сюда и толкать тело в противоположную сторону. Et quand il rentre dans le corps d'une personne, la personne est propulsée là où il est rentré et la balle sort de l'autre côté. И в этом случае уже тогда человек падает лицом вперед. Dans ce cas, la personne tombe maintenant. То есть я не верю, что у Давида была такая мощь в его руке, в его проще, что он мог бросить так, чтобы пуля, вернее, этот
камень вонзился ему там куда-нибудь в тело или в голову, да, и толкнул этот камень Голиафа вперед лицом. Et je ne crois pas que David avait une telle puissance quand il avait lancé la pierre qui a fait que Goliath est tombé la face contre la terre. Как Писание говорит, что Слово Божье это как обоюдоострый меч. Et la Это Bible оружие. déclare que la parole de Dieu est comme une paix à double tranchant. И какие бы обстоятельства ни были, мы просто одеваемся во всеоружие Божье. Peu importe les circonstances, nous mettons sur nous les armes de Dieu. И в данном случае, когда мы с вами сосредотачиваемся на кресте, En ce moment, quand nous faisons le focus à la croix когда мы сосредотачиваемся на Слове Божьем, et quand nous mettons notre attention sur la parole de Dieu, какие бы обстоятельства и проблемы нам не приносил этот мир по твоей ошибке, по ошибке кого-то другого или просто circumstance, как обстоятельства, peu importe les circonstances, les difficultés qui viennent par toi, bien par la faute d'un ami, d'une autre personne, или если вдруг ты там попал в финансовые проблемы или со здоровьем что-то в больнице там или что-то еще. ou bien si tu es tombé dans des problèmes financiers, ou bien tu es tombé à l'hôpital parce que tu es malade. Ситуация заключается в том, на чем ты будешь сосредотачивать свое внимание. La question se posait sur quoi tu mettras ton focus ou bien ton attention. Если ты сфокусируешься на кресте, Et si tu seras focalisé sur le Christ, Слово Божье начинает действовать. et la parole de Dieu va commencer à agir. Почему? Потому что когда мы с вами получаем информацию с Parce que креста, quand vous et moi nous recevons l'information du Christ, она начинает производить в нас веру. То есть это слово, которое приходит, вера приходит от слова, от слышания, да, или там от восприятия, как ты воспринимаешь. et la parole de Dieu a dit que la foi vient de ce qu'on entend, de la parole de Dieu commence à apporter quelque chose. Можно сосредоточиться на проблеме, и тогда ты будешь получать все благословения, в кавычках, да, от этой проблемы. Et nous pouvons être attentionnés, bien se focaliser sur le problème. En parenthèse, vous allez recevoir toutes les bénédictions de ce problème. То есть можно сосредоточиться на проблеме, и тогда проблема, она будет усугубляться. Et nous pouvons mettre notre focus sur le problème, et le problème va s'approfondir, va encore aller plus en profondeur. То, на чем мы сосредотачиваемся, то нас заряжает. Et ce sur quoi nous mettons notre attention, c'est celui-là qui nous charge. Несмотря на то, что происходит вокруг. Peu importe ce qui se passe tout autour. Потому что какие бы ни были обстоятельства, обстоятельства временные. Peu importe les circonstances sont temporaires. 55 глава Исаии говорит так, что Слово Божье, оно непоколебимо, оно установлено навек. Et la parole de Dieu dans Ésaïe 55 dit que la parole de Dieu, elle est éternelle. И 118-й псалом тоже об этом говорит. Le psaume 109 parle également de ça. 118-й, 119. 119. Поэтому, что бы в нашей жизни ни происходило, мы знаем, что Господь победитель, Он победил смерть на кресте. Et peu importe ce qui peut arriver dans notre vie, nous devons savoir que Jésus, notre Dieu, est victorieux. Il a eu la victoire sur la croix. Он взял на себя нищету, взял на себя болезни, Он страдал вместо нас. Il a pris sur lui la pauvreté, il a pris la maladie, il a souffert pour nous. Радостная новость заключается в том, что мы получаем все то, чего мы не заслужили, потому что Иисус понес все тяжбы вместо нас. Et la bonne nouvelle est que nous recevons tout ce que nous avons besoin parce que Jésus a porté la croix pour nous. Слава Господу! Gloire à Dieu. Хочу вас благословить, пастор, Que le спасибо Seigneur большое. bénisse. Merci, pasteur. Аллилуйя, слава Богу. Alléluia, gloire à Dieu. Слава Богу. Gloire à Dieu. Амен, амен, амен. Amen, amen, amen. Бог хороший, и Он Dieu est благ. bon, il est merveilleux. Бог хороший, и Он благ. Dieu est bon et il est merveilleux. Аллилуйя. Alléluia. Окей. Мы будем говорить дальше Слово Божье. Nous allons continuer à parler de la parole de Dieu. Потому что то, что мы имеем здесь, Parce que ce que nous avons ici, то, ради чего мы собираемся, ce pourquoi nous nous réunissons, это прежде всего, чтобы мы могли слышать Божье Слово. c'est avant tout pour que nous puissions écouter, entendre la parole de Dieu. Amen. Amen. Чтобы ты и я, мы могли слышать Божье Слово. Pour que toi et moi, nous pouvons entendre la parole de Dieu. И чтобы это Слово могло быть нам в назидание. Et que cette parole puisse être pour notre édification. Чтобы это Слово, оно могло нас, как назидать, как бы строить нас. Que cette parole puisse nous bâtir. Строить нашего внутреннего человека. Qui puisse bâtir notre Нашего homme intérieur. духовного человека. Notre personnalité spirituelle. Amen. Amen.
Amen. Amen. И я продолжу в том же направлении. Et je vais continuer dans cette direction. Потому что я вижу, что это то направление, как Бог ведет нас о кресте Je сегодня. vois que c'est la direction que Dieu nous conduit par rapport à la croix. Знаете, Vous savez, апостол Павел, l'apôtre Paul, об этом брат говорил сегодня уже, le frère parle de ça déjà aujourd'hui, в Коринфянам он говорит, что слово о кресте, et dans le Corinthien, il parle de la parole именно du Christ. слово о кресте. La parole, quand on parle du Christ, Знаете, для тех, которые погибают, это спасение. pour ceux qui sont en train de mourir, c'est le salut. Это спасение для погибающих. C'est le salut pour ceux qui sont en train de mourir. Конечно, в то время крест это было не то самое лучшее, что можно было увидеть или иметь. Vous savez, dans ce temps, la croix n'était pas ce qui était meilleur de voir ou bien avoir. Но я убежден, что у Бога уже само понятие крест как средство спасения возникло еще раньше. Et je crois que chez Dieu, le chemin de le salut par la croix a été déjà établi bien avant. Потому что разрыв между человеком и Богом по причине или по вине человека, Et vous savez, la séparation entre Dieu et l'homme par la cause de l'homme qui était à l'origine, уже сделал так, что у Бога уже был план к тому, как вернуть опять былые отношения между Богом, между им и человеком. et ça a fait que Dieu avait déjà un plan comment rebâtir la relation qui était avec l'homme avant. И мы можем видеть с вами прообраз в книге чисел. Et nous pouvons voir à l'image dans le livre de chiffres, nombre. Есть ситуация, когда народ начал возникать против Бога, и потом появились ядовые змеи. Il y a une situation quand le peuple a commencé à murmurer contre Dieu, et puis il y a des serpents venimeux qui ont apparu. Это наилучшая иллюстрация, C'est la meilleure которую мы illustration можем найти в Ветхом Завете о кресте. que nous pouvons trouver dans l'Ancien Testament par rapport à Jésus-Christ. Не чисто 21. Dans Nombre 21. И я читаю 21 с 7 стиха. Je lis 21 à partir du verset 7. И пришел народ к Моисею и сказал: согрешили мы, что говорили против Господа и против тебя. Помолись Господу, чтобы он удалил от нас змеев. И помолился Моисей о народе. Et le peuple vint à Moïse et dit: Nous avons péché, car nous avons parlé contre l'Éternel et contre toi. Prie l'Éternel afin qu'il éloigne de nous ces serpents. Moïse pria pour le peuple. И сказал Господь Моисею: сделай себе змея и выставь его на знамя, и ужаленный, взглянув на него, останется жив. L'Éternel dit à Moïse: Fais-toi un serpent brûlant et place-le sur une perche. Quiconque aura été mordu et le regardera conservera la vie. И сделал Моисей медного змея и выставил его на знамя. И когда змей ужалил человека, он, взглянув на медного змея, оставался жив. Moïse fit un serpent d'airain et le plaça sur une perche. Et quiconque avait été mordu par un serpent et regardait le serpent d'airain conserverait la vie. Amen. Итак, мы видим здесь именно прекрасную иллюстрацию. Nous voyons une bonne illustration. Есть эти ядовитые змеи, Il y a ces serpents которые жалили qui людей. mordaient les gens. И люди умирали, Et les gens люди mouraient. страдали. Les gens souffraient. Послушайте, Écoutez-moi. знаете, люди, там у них не было выхода. Les gens n'avaient pas une issue de sortie. Но Mais они знали, что у Бога можно найти выход. ils savaient que chez Dieu on pouvait trouver une issue Можно de найти у sortie. Бога выход. On peut trouver une И issue они de пришли sortie к chez Dieu. Моисею Ils sont venus à и Moïse. сказали: Ils ont Моисей, dit: Moïse, почему к Моисею? pourquoi chez Moïse? Потому что согласно Ветхому Завету мы читаем, Parce que selon l'Ancien Testament, comme nous так lisons, было установлено, ce qui a été établi. de la потому что sorte. Моисей, он был как бы предводитель, то есть Моисей, он представлял как бы Бога перед народом, поэтому они проходили к Богу через него. Et voilà pourquoi, parce que dans l'Ancien Testament, Moïse était comme le représentant de Dieu. Le peuple pour venir à Dieu, il passait par Moïse. Поэтому мы не можем взять это дословно из Ветхого Завета и сегодня, потому что мы уже это смотрим через крест. Et nous ne pouvons pas prendre ça mot à mot comme dans l'Ancien Testament, parce que maintenant, nous regardons au travers de la croix. Ни тебе, ни мне не нужен никакой Моисей. Ni toi, ni moi, on n'a pas besoin d'un Мы Moïse. приходим к Богу сразу. Nous venons directement à Dieu. Amen. Amen. Мы приходим к Богу.
Nous venons à Dieu. Novete situație. Mais dans cette Alipise situation, Moisei. ils sont venus à Moïse. Moisei pamalilisa. Et Moïse a Et prié. Bog dal vihad. Et Dieu a donné la sortie. Intereste că vihad Bog daiot. Vous savez, c'est intéressant l'issue que Dieu donne pour sortir. Zila zmei. Fais un serpent. Ujalil ibn zmei. Et c'est un serpent qui a mordu. Zila zmei. Fais un serpent. Drugimi slavami. En d'autres mots, Bog beilo to što je sa probleme u tibia problema, on ete probleme sa zayot rešenje. et c'est comme si Dieu de ton problème, il prend de ce problème-là, il fait une sortie à cette situation. Drugimi slavami, Bog ne boится твоих проблем. En d'autres mots, Dieu n'a pas peur de tes problèmes. Он не боится. То есть какая бы она ни была, Бог взял, какая проблема? Нас змеи жалят, змеи, хорошо, он берет, именно змеи берет. Et vous savez, Dieu n'a pas peur de ton problème. Il dit, c'est quoi ton problème? Nous, c'est le serpent qui nous a mordu. Il prend le serpent, Он il мог fait le serpent. сказать другой образ, но возьми там, я не знаю, что, ну какой-то другой животное там, ну голубь возьми там, я не знаю, какой-то, Il Ну, pouvait что-то prendre другое. une autre illustration, une autre image, peut-être un pigeon, une colombe. То есть, другими словами, En d'autres mots, в тот же самый момент en ce même moment, змей жалил, le serpent mordait и другой змей там исцелял. et il y avait un autre serpent qui guérissait. Змей здесь жалил, Ici, le serpent и mordait тоже змей там был на шесте или на знамя. et il y avait un autre serpent qui était perché à la perche qui guérissait. Поэтому Моисей в послушании у Бога сделал, как Бог сказал. Voilà pourquoi Moïse, en conformité de ce que Dieu avait déclaré, il a fait И exactement. написано здесь, в стихе 8, в Il конце. est écrit dans le verset 8 à la И fin. ужаленный, взглянув на него, останется жив. Quiconque aurait été mordu et le regardera conservera la vie. Тут не написано, Ici, il n'est pas écrit. что все останутся живы. Il ne s'est pas écrit que tous ils vont demeurer en vie. Нет. Non. Тот ужаленный, Celui qui a été который mordu, примет решение посмотреть, qui prend la décision de regarder, тот останется жив. et celui-là va conserver la vie. Но если есть другой Mais ужаленный, s'il y a une autre personne qui a который été не mordue, будет смотреть, qui ne va pas regarder, он умрет рядом же с тем, который смотрит. il va mourir à côté de ceux qui regardent le serpent. Другими словами, En d'autres mots, Бог дал уже выход. Dieu a déjà donné la sortie. Сегодня крест – Aujourd'hui, la это croix, ответ человечеству. c'est la réponse de l'humanité. Тот же самый крест и для черных, Et la même croix que ce soit pour les noirs, для белых, les blancs, для коричневых, pour les marrons, оранжевых, pour зеленых, ceux qui orange, ceux qui sont verts, голубых, pour les bleus, во всех аспектах. Амен. dans tous les aspects. Amen. Амен. Amen. Ну, вы поняли. Vous avez Амен. compris. Amen. Тот же самый крест для всех. La même croix pour tout le monde. И для украинцев, Et pour les Ukrainiens, и для русских. et pour les Russes, Для чеченцев, et pour ceux de la Tchétchénie, и для, извините, чукчи. et d'autres qui sont de Tchoukché. Тот же самый крест. La même croix. Крест сегодня и в общем решили, это то же самое лекарство. Et la croix est aujourd'hui la réponse pour tout le monde, c'est le même médicament. И вопрос сегодня La question в том, aujourd'hui, насколько ты и я, et en quoi toi et moi, мы сможем, как уже брат говорил, именно убрать свой взор из своих проблем. nous pouvons enlever notre attention de nos problèmes. Я осознаю, что множество проблем. Je reconnais qu'il y a beaucoup de problèmes. Особенно, допустим, для наших братьев и сестер, которые приехали только что с Украины. Множество всего, много проблем. Surtout nos frères et sœurs qui sont venus de l'Ukraine, maintenant il y a beaucoup de problèmes. Здесь, как я буду, где буду учиться, где то, где дети, где устроить. Я понимаю, что их множество. Ils vont poser des questions. Où est-ce que je peux vivre? Où est-ce que les enfants vont étudier? Ils ont beaucoup de questions. Но послушайте, Mais écoutez-moi. Бог твой, Ton Dieu, который великий, qui est grand, который всемогущий, qui est tout puissant, который вездесущий, et qui est который omniprésent, все могучий, qui peut tout faire, он может il peut избавить тебя. te délivrer de là. Но Mais я знаю, однако, je sais une ты chose. можешь решить остаться с тем же мышлением. Tu peux prendre la décision de demeurer avec la même compréhension. Я бедный человек, Je suis я, personne как pauvre. называется, иммигрант здесь, Je я suis immigrant никто, ici, я je suis ничего personne, не получится. rien ne va fonctionner.
Тогда ничего не получится. En ce moment, il n'y a rien qui va arriver. Но если ты понимаешь ситуацию, Mais si tu comprends la ты говоришь, situation, да, tu dis oui, эта ситуация есть. cette situation existe. Вера не отрицает наличие проблем. La foi ne refute pas la présence d'un problème. Знаете, я всегда был против такого учения о вере, который говорит, что болеешь, я не болею. Извини, я болею, но я знаю, что я исцелен во Христе. Et vous savez, je suis toujours contre avec ceux qui disaient que la foi veut dire qu'on met en question que je ne suis pas malade. Non, la compréhension est que je suis malade, je connais que je suis malade, mais je serai guéri par la foi. Христос спрашивает, больной человек, Jésus-Christ, une personne malade. Хочешь исцеление? Tu veux la guérison? Иисус, ты о чем? Я же не болен. Я же не болен. Non, mais tu sais, moi je suis pas malade. Ну хорошо, оставаться, Ok, ты же не tu meurs болен. comme ça, tu n'es pas malade. Вера признает La foi reconnaît ситуацию, la situation, но понимает, что эта ситуация это не истина. mais comprend que la situation n'est pas la vérité. Амен. Amen. Истина это то, что Бог говорит. La vérité, c'est ce que Dieu déclare. Ситуация это то, что ты чувствуешь и переживаешь. La situation, c'est ce que tu sens et ce que, que tu Поэтому vis. ты можешь для себя решить остаться таким человеком, Et tu peux prendre la décision pour toi de demeurer ce genre de problème. что у de меня personne. тут juste ничего не получится. Pour moi, la vie, rien ne va pas s'accomplir ici. Послушай, Écoute-moi. у тебя есть Бог. Toi, tu as Dieu. У тебя есть Бог. Tu as И Dieu. то слово, которое я даю тебе, Et que la parole que je и te даю donne, себе, et que je me donne, во-первых, Premièrement, пойми одно, comprends une твое chose, мышление должно меняться. ton intelligence doit être Мое мышление должно renouvelée. меняться. Mon intelligence doit être Каким renouvelée. образом? De comment? Она начала понимать, как здесь. Comme ici, j'ai commencé à comprendre. И написано в 9 стихе. Il est écrit dans le И verset сделал 9. Моисей из медного змея и выставил его на знамя. Et Moïse fit un serpent d'arrêt et le plaça sur une perche. Это то, что делает пастор Et c'est церкви. ce que le pasteur de Это то, l'église что делает fait. служитель, который Et был c'est ce здесь. que les serviteurs qui étaient là font. Он выставляет. Il met Но en я не écart. могу смотреть вместо тебя. Mais je ne peux pas regarder Я à ta не смогу place. смотреть за тебя. Je ne peux pas regarder Я pour toi. могу ставить перед тобой. Je peux mettre devant Как toi. апостол Павел, что я фактически вам нарисовал креста. Comme l'apôtre Paul qui a dit, j'ai dessiné pour vous le Christ. Почему такие старания у Павла? Pourquoi il a Почему tellement fait он pour так cela? постарался? Pourquoi il a tellement fait Чтобы d'efforts pour le они faire? смогли Que воспринять. ils puissent recevoir. Он не мог. У него были откровения о кресте. У него было у Et lui, il Павла. avait la révélation de Christ. Но он старался им доносить, объяснить. Il a essayé de leur expliquer, de leur apporter. Поэтому Моисей здесь, Voilà pourquoi Moïse, послушание у Бога, conformément à ce que Dieu avait он dit, сделал змея. il a fait le serpent d'Aaron. И больше он не мог ничего делать. Et par la suite, il ne pouvait pas faire Я autre chose. здесь, дорогие. Je suis ici, bien Не aimé. потому что я лучше кого-то или хуже кого-то C'est pas нет. parce que je suis mieux ou bien Как pire que служитель, моя quelqu'un. цель Je suis это comme un принести Слово serviteur. Божие. C'est pour И porter la parole de тот, Dieu. кто ухватится, Et celui qui va prendre cette parole, который поверит, et celui qui va тому croire à cela, откроется. et celui-là, Кто ça sera поверит ouvert. слышанному от нас, Celui qui va croire, celui qui a été тому dit, открылась мысль et Господня. celui-là qui sera ouvert, la pensée de Dieu. Кто поверит? Qui va Кто croire? поверит? Qui va croire? Вопрос веры. La question, c'est la Крест foi. уже нарисован. Ou bien ce qui a Христос été уже dessiné. умер за тебя. Jésus est déjà Он mort pour умер toi. за меня. Il est mort pour moi. На кресте Sur la croix. есть все, в чем мы нуждаемся. Il y a tout ce que nous avons На besoin. кресте Sur la croix. есть достаточно силы для исцеления. Il y a assez Для de puissance освобождения. pour la libération, Все la есть на guérison. кресте. Il y a tout sur la croix. Каждый Chacun должен встать, doit se mettre убрать debout взгляд со своих проблем. et enlever son attention sur les problèmes. Насколько ты и я можем убрать взгляд. Comment toi et moi nous pouvons enlever notre attention sur ces Прекрасную problèmes. иллюстрацию, которую брат дал только что. Une bonne illustration que le frère a pris. Одно закрывать взор. Une fois, tu fermes Ты un не œil, видишь? tu ne vois pas. Другое, насколько оно не закрывает, оно как отводит, отвлекает тебя. Et l'autre, c'est comme si il te retourne complètement. Послушайте, Écoutez-moi. если вы приехали верующим человеком, Si vous êtes venu comme если chrétien, ты верующий человек, et si tu es une personne chrétienne, Бог всегда должен остаться на первом месте. Dieu sera В какой toujours бы à la стране première ты ни place. жил, Peu importe dans где бы quel ты ни pays, находился, peu importe où tu te Бог trouves, на первом месте. Dieu est toujours en Канада premier это не plan. Бог. Canada, c'est pas Dieu. Канада это не Бог. Canada, c'est pas Есть Dieu. Бог богов. Il y a le Есть Dieu Иисус de Dieu. Христос, который умирал Il y за a тебя. Jésus-Christ qui est mort pour toi. И Он поможет тебе и даже здесь на земле канадской. Et c'est lui qui va aider même sur la terre canadienne. Амен. Amen. Именно Бог. C'est seulement Dieu. Итак, Et voilà. есть крест. Il est à la croix.
Yes Christ. il y a la croix. Yes Christ. Il y a la croix. I uweta Krista. Et sur cette croix, Yes benefício. Yes na russo benefício. privilège. No, cara, faz privilégio. Il y a les privilèges. O Krista yes mnogo de privilégio. Sur la croix, il y a beaucoup de privilèges. Todos sami Krista. La même croix. Todos sami Krista. La même croix. E interessa o Boga. Ce qui est intéressant avec O Dieu, Boga é que ele caso que tu panacea de afsir. Dieu a un médicament pour tout le monde, pour tous Onde les esse casa problèmes. lei selene no jaeta, lá tava no jaeta, lá tava no jaeta, no jaeta, estamos a culpar sabe teoria que sempre a kunutsa, potom tudo net. Et il n'a pas pour différentes maladies des médicaments spécifiques. Non, il ne fait pas ça. On daiot crest. Il donne la croix. On daiot crest. Il donne la croix. On daiot Il crest. donne la croix. E tot je samui crest. La même croix Для всех наций. pour toutes les nations. Крест – это то, что нас объединяет. La croix, c'est ce qui nous met ensemble. Nous Потому unit. что когда мы с тобой, мы все свой взор обращаем на крест, Voilà pourquoi quand toi et moi, ensemble, nous mettons notre focus sur la мы croix, не будем ссориться, как ты, кто русский, как чеченец, кавказец, африканец, неоафриканец, я не знаю там как. Такого не будет, потому nous что у n'allons pas нас commencer à discuter sur les nations. Tu es de Kafkaz, У tu es нас есть africain. крест. Nous avons la croix. крест La croix, объединяет c'est ce qui unit тех людей, ces personnes которые думают в направлении Бога. qui pensent dans la direction de Dieu. Крест La croix также разделяет divise également от тех, de которые ceux, считают, что это просто юродство. ceux qui pensent que ça, ce n'est rien. Амен. Amen. Амен. Амен. Поэтому мы не можем винить крест. Nous ne pouvons pas dire que la croix n'a pas raison. Нет. Non, У креста la croix есть фактически две функции. a deux fonctions. Оно и объединяет, Et la croix unit ну а также de la même façon, désunit. разъединяет. Désunit également. Крест разъединяет нас с миром, с грехом, со всем, что имеется от дьявола. La croix nous divise, nous désunit avec le monde, avec tout ce qui est relié avec le diable. Но крест объединяет нас, La croix nous unit. всех думающих так. Tous ceux qui pensent de la manière, Христос умер за нас, Jésus-Christ est mort pour nous, за всех наших грехов. pour tous nos péchés. И мы будем вместе к Христу Et приходить. nous allons tous ensemble venir à Jésus-Christ. Поэтому Voilà pourquoi решение наших проблем la résolution de nos problèmes именно в наших действиях dans nos actions, по направлению к Христу. dans la direction vers Jésus-Christ. Что я, вот как человек, Qu'est-ce que moi, en tant qu'humain, сейчас Христос, кто Он для меня? en ce moment, qu'est-ce que Jésus représente pour И nous? в Галатии это была эта проблема, потому Павел, бедный Павел, Иисус бедный в кавычках, он фактически, как я, нарисовал, то есть он же не знал, как им проповедовать, он же, ну, фактически образно нарисовал им. Et dans Galates, c'était des problèmes. Voilà pourquoi l'apôtre Paul, c'est comme si dans cette description, il a complètement dessiné Jésus-Christ. Нету учения, которое поможет тебе больше, чем учение о кресте и об Иисусе Христе. Il n'y a pas un enseignement qui va t'aider si ce n'est pas l'enseignement par rapport à Jésus-Christ И par rapport à la croix. et par rapport à la croix. Amen. Amen. Потому что человек, Parce qu'un humain, как бы он ни пытался тебе помочь, peu importe comment il fait tous ses efforts pour t'aider, он ограничен. il est limité. Послезавтра все равно ты не поймешь его. Après-demain, tu ne vas pas le comprendre de toute façon. Ты даже обидишься на него. Tu seras même en colère contre lui. Или он даже на тебя обидится. Ou bien lui, il sera en colère contre toi. Но Mais тот, который умер на кресте, celui qui est mort sur la croix, Иисус Христос, Jésus-Christ, он и есть настоящий выход. il est la véritable issue de sortie. И он нас не делает зависимыми. Et ne fait pas que nous devenons dépendants. Нет. Мы начинаем сами его, то есть, как сказать, ну, любить его больше и больше. Nous commençons nous-mêmes à l'aimer de plus en plus. Он не заставляет нас. Il ne nous oblige pas. Мы начинаем его больше и больше любить. Nous commençons à l'aimer de plus en plus. Поэтому, дорогие, Voilà pourquoi, bien aimé, фокус наш notre focus в наших молитвах. dans nos prières, Господь, Seigneur, ты видишь мою tu ситуацию. vois ma situation, Ты знаешь об этом. tu connais de ça.
Но я знаю, Mais je sais что ты больше моих que ситуаций. tu es plus grand que mes Да, problèmes. я ужален. Oui, j'ai été mordu. Я чувствую, что, как называется, укус, le venin. Venin. Яд. Я чувствую, яд меня уже вот, ну, я чувствую уже, Je sens déjà que le venin est rentré. что нога начинает там неметь там, или я чувствую. Et que je ne sens plus mon pied. Но я знаю, Je sais, есть крест, il est à la croix. есть крест. Il est à la croix. Я туда поверну взор. Je veux me retourner vers la croix. Там не написано, Là-bas, il n'est pas écrit. если бы сказали, S'il a été dit, кто придет и прикоснется, celui qui viendra, qui va toucher, тот будет исцелен. celui-là sera guéri. Это было бы намного труднее. Ça aurait été beaucoup plus difficile. Другими словами, En d'autres mots, это пустыня. c'est le désert. Люди находятся с разных сторон. Les gens sont dans différentes directions. Я убежден, Je suis что convaincu, когда Моисей сделал крест, quand Moïse a fait la croix, это не было как здесь, c'est pas comme что ici, там никого нету. qu'il n'y a personne là-bas. Он мог поставить это знамя в любом месте. Il pouvait mettre ce signe dans n'importe quel endroit. Люди могли быть здесь, другие там, с другой Les gens стороны. pouvaient être ici ou bien de l'autre côté là-bas. Кто-то был ближе, Il y a quelqu'un qui était proche но кто-то находился далеко от этого. et quelqu'un d'autre était un peu loin de cela. Поэтому вопрос заключался в вере. Voilà pourquoi la question ici, ça se réduisait à la foi. Не нужно было, если сказать, кто добежит и прикоснется, Et si on avait dit que celui qui va courir, le premier qui va toucher, это было бы несправедливо. ça devait discriminer d'autres personnes. И также это должно было быть, как сказать, ну, фасилитировать d'autres personnes, как сказать, как бы, ну, другим дать какие-то, ну, как, в более выгодной позиции, потому что они близки. Et ça allait donner beaucoup plus de facilité à d'autres personnes. Что Бог говорит? Qu'est-ce que Dieu dit? Кто посмотрит? Celui qui va regarder. Значит, Ça veut dire que ты мог находиться tu pouvais te trouver полметра. pas loin de la croix, Ты посмотрел? tu as regardé. Кто-то мог находиться 15 метров, Quelqu'un pouvait être à 15 mètres de là, кто-то 40 метров, l'autre à 40 mètres, кто-то 50 метров. l'autre à 50 mètres. Важно было, кто посмотрит. C'était important qui va regarder. Amen. Amen. Другими словами, En d'autres mots, как мы думаем, иногда comme люди nous думают, pensions, souvent les gens pensent, если бы я был пастором, Si j'étais pasteur, наверное, моя молитва-то нет. certainement ma prière. Non, non, non. Для креста Pour la croix, все одинаковые. tout le monde est au même pied d'égalité. Кто может со своей верой смотреть, Tout peut regarder avec sa foi. тот и получит. Et c'est celui-là qui va recevoir. Независимо. Peu importe. Я могу быть пастором. Je peux être pasteur. Я даже могу об этом проповедовать здесь. Je peux même prêcher cela ici. Но я не вижу это Mais духовно. je ne regarde pas Без веры могу spirituellement. проповедовать Sans об la этом. foi, je peux apporter la prédication. Но если ты это слушаешь, Et si toi tu и у écoutes тебя есть cela, вера посмотреть на крест, et tu as la foi de regarder la ты croix, получишь ответ tu recevras la там, réponse. где у меня еще будут проблемы. Là où moi aussi j'ai encore des problèmes. Важно, Ce qui est important, насколько ты сможешь смотреть, à quel niveau toi tu peux regarder. независимо, где ты находишься. Peu importe là où tu te trouves. Где ты находишься не только физически, Pas juste de façon physique, но также где ты находишься в твоей проблеме, то есть в этой яме, насколько ты глубоко оказался независимо от этого. et cela n'est pas importe la profondeur de tes problèmes, là où tu te trouves dans le trou des problèmes. Поэтому написано в Иоанна в 3 главе, Voilà pourquoi il est écrit de l'évangile de Jean, le 3e chapitre. как Моисей Comme Moïse вознес змею в пустыне, a élevé le serpent d'Aaron dans le désert, так и должно вознесено быть сыну человеческому, et c'est de la même façon qu'il devait être élevé le Fils de l'homme. дабы всякий верующий не погиб. Et pour que chacun qui va croire qu'il ne puisse pas mourir. Итак, Et voilà. раньше Avant, для них pour eux, нужно было видеть. il fallait voir Их вера leur foi. заключалась в том, что им нужно было физически увидеть, как его, ну, медную змею. Était de la sorte qu'ils devaient voir le serpent d'Aaron Физически. de façon physique. Теперь Maintenant, Иоанн говорит, Jean dit, таким же образом de la même façon,
должно быть вознесено Сыну Человеческому. devrait être élevé le Fils de l'homme. Если бы там написано, что дабы всякий видящий мог иметь жизнь вечную, мы с вами не получили ничего, потому что мы не увидели, это уже произошло 2000 лет назад. Si là-bas c'était écrit que ceux qui verront puissent avoir la vie éternelle, nous autres on n'aurait pu rien vu parce que cela s'est passé, ça fait 1000 ans déjà. Но здесь Mais ici, Иоанн говорит, Jean dit, должно вознесено быть Сыну Человеческому, devrait être élevé le Fils de l'homme, дабы всякий уверовавший. pour que tous ceux qui auront cru, Значит, здесь уже ici déjà, не нужно видеть, on n'a pas besoin de voir потому что physiquement. мы не можем увидеть эти события, они уже прошли тысячи назад. Parce que nous ne pouvons pas voir ces choses qui se sont passées beaucoup d'années Теперь déjà. от нас нужно, извините, просто слепая вера, верить, что это произошло и ради меня. De nous, on a juste besoin d'avoir une foi aveugle que cela qui s'est passé à cause de moi. Амен. Amen. Им нужно будет увидеть физически медную змей. Dans l'Ancien Testament, il devrait voir le serpent d'arène de façon physique, Но в Новом Завете mais dans le Nouveau Testament, нам не нужно видеть. nous n'avons pas besoin de voir. Нам нужно верить. Nous avons besoin de croire. Амен. Amen. Нам нужно верить, что да, таким же образом, как Иисус тоже был вознесен, поэтому я верю, и когда я верю, тогда я получаю вечную жизнь. И вместе с вечной жизнью я получаю жизнь царства. Et de la même façon que quand je crois en Jésus qui a été élevé, je reçois la vie éternelle et la vie du royaume. Амен. Amen. Итак, Et дорогие, voilà, bien-aimés, крест la croix, – это ответ c'est la réponse для всех нас. pour nous tous. Крест – это ответ. La croix, c'est la réponse. Христос есть ответ. Jésus-Christ est la réponse. Тебе и мне Toi et moi, нужно верить. on a besoin de Мы croire. его не увидим, Nous ne le voyons pas, но мы верим. mais nous croyons. Тебе нужно именно твою веру. Tu as besoin juste Насколько de ты croire. можешь своей верой теперь увидеть исцеление? Et comment dans ta foi tu peux voir ta guérison? Насколько ты сможешь в своей вере увидеть освобождение? Comment dans ta foi tu peux voir ta libération? То, что ты увидишь, Ce que tu verras, это то, что ты сможешь получить. c'est ce que tu peux recevoir. Аминь. Amen. То, что ты увидишь, Ce que tu verras, это то, что ты получишь. c'est ce que tu recevras. Если в твоей вере ты видишь Si dans ta foi tu vois спасение, le salut, и только спасение, что я попаду на небо, c'est juste le salut que tu veux, je vais arriver au ciel, ты получишь спасение, попадешь на небо. tu recevras le salut et tu arriveras au ciel. Но если ты видишь, что кроме попасть на небо, я хочу быть благословенным и также на земле живых Et здесь, si tu vois, à part que je puisse aller au ciel, je serai béni ici sur la terre, ты получишь и благословение на земле живых, И и то- попадешь на небо. et tu auras aussi la bénédiction sur la terre Теперь ici vivant. все Et зависит aller от au того, ciel. что ты видишь. Le tout dépend de ce que toi tu vois. Амен. Amen. Давайте встанем. Mettons-nous debout. Аллилуйя. Alléluia. Аллилуйя. Аллилуйя, Господь, спасибо тебе. Alléluia. Seigneur, nous te remercions. О, благодарим тебя, Nous Господь. te remercions. Благодарим тебя, Nous te Господь. remercions. Драгоценные. Bien-aimé. На самом деле слово о кресте En réalité, la parole du Christ, – это есть база христианства. c'est la base du christianisme. Вера, что ты видишь? La foi, qu'est-ce que tu vois? Что ты видишь? Qu'est-ce que tu vois? Да, возможно, ты уже видишь, что ты спасенный. Peut-être tu pourras voir que tu es sauvé. Слава Богу. Gloire à Dieu. Это хорошо. C'est une bonne Ты chose. уже спасен. Tu es déjà sauvé. Но кроме этого, ты же спасение, как дверь, которую тебе впускают, там, где всего этого есть. À part ça, le salut, c'est comme une porte qui te permet de rentrer là où il y a tout cela. Но ты можешь Tu peux. уже, просто будучи спасенным, просто En tant радоваться. que Я celui- спасен, я спасен, я спасен, я спасен. En tant que celui qui a le salut, tu peux sauver, tu peux crier, je suis sauvé, je suis Я рад sauvé. за тебя. Je suis content pour toi. И это по Писанию. Et c'est selon la parole. Но кроме этого, Mais à part cela, есть то, что вместе приходит с этим спасением. il y a ceux qui viennent ensemble avec ce salut. Ревнуй об этом. Tu dois rechercher ardemment cela. Ты уже спасен. Tu es déjà sauvé. Ты уже спасен. Tu es déjà sauvé. Ревнуй дальше. Tu dois ardemment rechercher plus. Потому что ты спасение не переработай, то есть, как сказать,
Ну, ты не сделаешь больше, чтобы быть больше спасенным. Tu Такого ne нет. feras pas plus pour être plus sauvé encore. Non. Ты спасен, Tu es нету sauvé, tu es sauvé. больше спасен, чем другого. То есть мы все спасены одинаково. Il n'y a pas quelqu'un qui est plus sauvé que les autres. Nous sommes tous sauvés de la même Но manière. твоя вера Mais ta foi может позволить тебе идти дальше, чем я пойду. peut te permettre d'aller plus loin que là où moi je vais aller. Аминь. Amen. Аминь. Amen. Праведник верой своей. Поэтому, насколько ты можешь увидеть, насколько ты можешь взять, насколько ты пойдешь. Le juste, c'est par sa foi. De la manière que tu peux Nous voir, nous c'est ce que tu peux spasini. recevoir. Mais nous sommes sauvés. Аминь. Amen. Поэтому, дорогие, Voilà pourquoi, bien-aimés, сейчас помолимся. nous allons prier Прежде чем мы перейдем на хлебопреломление. avant que nous passions sur la table du Seigneur. О чем будем молиться? Nous allons prier de quoi? Это молитва апостола Павла. C'est la prière de l'apôtre Paul. Чтобы Господь открыл наши глаза. Que le Seigneur ouvre nos yeux. Чтобы Господь открыл просто наши глаза, чтобы мы могли увидеть. Que le Seigneur ouvre nos yeux, que nous puissions voir Своей верой прикоснуться и взять это. par notre foi, toucher et Я не prendre. знаю сейчас, какие твои сражения. Je ne sais pas quels sont tes combats. Я не знаю, какой у тебя укус сегодня. Je ne sais pas quel est ce qui t'a Пике. piqué. Может быть, это пчела. Peut-être c'est une abeille, Может быть, что-то другое. peut-être c'est une autre chose. Может быть, что-то другое. Je ne sais pas, peut-être autre chose. Какой-то динозавр, может быть, тебя укусил. Peut-être c'est un dinosaure. Я не знаю, что тебя укусил. Je ne sais pas qu'est-ce qui t'a Но piqué. я знаю одно. Mais je connais une Есть chose. средства. Il y a un médicament. Есть средства. Il y a un Есть médicament. средства. Il y a un médicament. Иисус Христос. Jésus-Christ. Иисус Христос. Jésus-Christ. Иисус Христос. Jésus-Christ. И давайте будем молиться. Et nous allons prier. Просто молись за себя. Prie pour toi, За свою жизнь. pour sa vie. Аллилуйя, Господь, мы Alléluia. благодарим Seigneur. Тебя. Nous te remercions. Ты здесь, Господь. Tu es parmi nous. Спасибо Тебе, Господи Боже. Merci Seigneur Dieu. О, мы благодарим Oh, Тебя nous te за remercions Твою жертву на кресте. pour ce que tu as accompli sur la croix. Благодарим за крест. Nous te remercions pour la croix. Благодарим за крест. Nous remercions pour la croix. Благодарим за Nous крест. remercions pour la croix. За слово о кресте. Pour la parole par rapport à la Именно croix. это есть спасение Et для c'est нас. ça qui est notre salut. Это есть выход из C'est любых ça проблем. qui est notre sortie de tout Господь problème. Бог, Seigneur Ты Dieu, видишь, Боже, перед чем я оказался. tu vois devant quoi je Ты suis видишь, Боже, arrivé. передо мной словно море. Tu vois devant moi comme une mer. Словно море. Une mer. И я не могу пройти. Je ne peux pas passer Все au travers. закрыто. Tout est fermé. Все закрыто. Tout est fermé. Господь Бог, Seigneur Dieu, я словно в яму упал. Je dis, je suis tombé Я dans не le trou. вижу. Je ne vois Темно. pas. C'est Я noir, en кричу. profondeur. Je Но crie. меня люди не слышат. Les gens ne m'entendent pas. Я настолько глубоко, что Je они не suis слышат. tellement tombé en Но profondeur Господь, qu'ils я ne знаю, что m'entendent pas. Ты можешь меня Mais услышать. toi, tu peux Я m'entendre. знаю, что Ты можешь меня Je sais que tu услышать. peux m'entendre. О, Бог мой, Ты можешь меня Oh mon Dieu, услышать. tu peux m'entendre. Я знаю, Je sais. Ты можешь меня услышать. Tu peux m'entendre. Я кричу, я проходит мимо меня. Je crie, tout le monde passe à côté Как de moi. Фатиме. Comme Кто-то Bartimée. на меня посмотрит. Quelqu'un que Какой-то tu подачку regardes, даст qui мне. me donne quelque chose. Какой-то знак сожаления. Il va faire un signe Что-нибудь qu'il даст, regrette. какую-то мелочь даст Il мне. peut donner quelques monnaies. Господь Бог. Seigneur Но Dieu, я не хочу эти подачи. Мне с Je меня ne veux хватит. pas cela, ça arrive. Я хочу новое. Je veux- Я хочу другое. Je veux une autre chose. Я хочу исцеление. Je veux la Я guérison. хочу здоровье. Je veux la Я хочу santé. прозрение. Je veux Я voir. хочу получить то, что Ты ради меня совершил на je кресте. veux recevoir ce que tu as accompli Я sur la хочу croix pour получить moi. именно это. Je veux То, recevoir что Ты cela. ради меня совершил на кресте. tu as accompli Я pour moi хочу sur la получить croix. свое. Je veux Не recevoir. чужое. Pas celui qui Я appartient хочу à nous. свое наследие. Je veux recevoir Мое ce qui est pour moi. благословение. Ma Я хочу bénédiction. получить свое, Je veux которое Ты recevoir pour мне moi обещал ce que tu m'as в promis. своем слове. Dans ta parole. О Боже, Oh Dieu, помоги мне увидеть это все. aide-moi à voir Помоги cela. мне увидеть крест. Aide-moi à voir la croix. То, что как апостол Павел фактически нарисовал. Помоги Comme мне даже увидеть l'apôtre этот Paul рисунок. a dessiné. Помоги мне увидеть этот рисунок. Aide-moi à voir ce dessin. Все преимущества креста. Tous les avantages du Все Christ. преимущества. Я хочу все получить. Je veux recevoir tous les Я уже avantages. спасен, Je suis да. déjà salut, oui. Но я хочу все, что сопровождает спасение, получить. Je veux recevoir tout ce qui accomplit le salut. Как написано в псалмах. Comme il est écrit dans le Я psaume. верю, Je crois что я увижу благость Господа на земле que живых. je verrai les bienfaits de Dieu sur la vie Да, en tant que Господь. vivant. Oui, Я Seigneur. увижу благость Господа Je на земле verrai les живых. bienfaits de Dieu На sur la земле terre живых. tant que je suis На vivant. земле живых. Sur la Дай, vie. Господь, на небо я увижу Тебя там. Oui, Seigneur, je vais Я te voir буду dans le ciel. радоваться. Je serai content. Господь, ну пока я на земле, Mais tant que je на suis sur земле la terre, живых, sur я la terre хочу des увидеть vivants. Твою благость. Je veux voir tes Твою bénédictions. благость. Je veux voir Боже, tes я bénédictions. хочу это увидеть. Oui, Seigneur, je veux И voir я cela. хочу это принять. Je veux Я recevoir. хочу насладиться
Je veux en profiter de cela. Я не против трудностей. Je ne suis pas contre les difficultés. Они испытывают мою веру, Parfois, мое ils viennent là терпение, мою pour верность. travailler ma Но Господь fidélité. Бог, Seigneur Dieu, не для этого ты меня сотворила. c'est pas pour Ты cela que tu m'as желаешь mis. меня благословить. Tu désires me Ты bénir. желаешь меня благословить, Tu как добрый désires me отец. bénir comme un bon père. Поэтому, Господь, Voilà pourquoi, Seigneur, благость, la bénédiction, Твои благости, tes bénédictions, tes bienfaits, да будет здесь в моей qu'ils жизни. soient ici dans ma vie. О, Oh, Господь Бог, Seigneur Dieu, я хочу это видеть. je veux voir Я cela. хочу это принять. Je veux Я хочу recevoir. пережить это. Je veux Я хочу sentir cela. жить этим. Je veux vivre avec ça. Будучи спасенным Celui qui est comme celui qui est sauvé и пользующими всеми благами креста. et utiliser tous les bénéfices du Christ. Спасибо Тебе, Господь. Merci Seigneur. Спасибо Тебе, Merci что Ты слышишь наши молитвы. que tu entends nos prières И Ты отвечаешь на молитвы детей et своих. tu réponds aux prières de tes enfants. Превозносим имя Твое. Nous élevons ton nom. Превозносим Тебя, Nous Иисус. élevons Jésus. Превозносим Тебя. Nous t'élevons Jésus. Аллилуйя. Аллилуйя. О, Иисус, мы превозносим Oh Тебя. Jésus, nous t'élevons. Иисус, мы превозносим Тебя. Jésus, nous t'élevons. Иисус, мы превозносим Тебя. Jésus, nous О, t'élevons. мы превозносим Oh, Тебя. nous t'élevons. Аллилуйя. Alléluia. Аллилуйя. Аллилуйя. Корабасиндо Кия я мама карабабабушинда барабушика, я рабасе бабабаба. кередея. О, рабосинда рабасе. Господь, мы благодарим Тебя. Seigneur, nous te remercions. Мы благодарим Рика Nous te рабоси remercions. туридея. О, Господь, спасибо Тебе. Oh, merci Seigneur. Аллилуйя. Alléluia. Аллилуйя. Да, Господь. Oui, Seigneur. Да, Господь Иисус. Oui, Seigneur Jésus-Christ. Да, Иисус. Oui, Jésus. Знаю я, что место есть, где для меня благодать и милость льешь ты без конца. Где вся любовь Твоя ко мне течет рекой, течет с небес. У креста возложу жизнь свою, трепещу всегда пред Тобою я. Там, где грех убелил, кровью Ты окропил, и в долгу всегда пред Тобою я, Иисус. Знаю я, что у греха там власти нет. Да, Иисус. Oui, Jésus. В сердце там есть Бога мир и прощение, где вся любовь Твоя ко мне течет рекой, течет с небес. У креста возложу жизнь свою, трепещу всегда пред Тобою я. Там, где грех убелил, кровью Ты окропил, и в долгу всегда пред Тобою я. У креста
Возложу жизнь свою, трепещу всегда пред тобою я, там, где грех умилил, кровью ты окропил, и в долгу всегда пред тобою я, Иисус. Спасибо тебе, Господь. Merci Seigneur Jésus. Благодарим тебя. Nous te remercions. На кресте Sur la croix, Иисус проливал свою кровь. Jésus a versé sa croix, son sang. И апостол Павел, Et l'apôtre Paul, послание Коринфянам, dans l'Épître de Corinthiens, как бы продолжая рисовать нам крест, comme il continue à nous dessiner l'image de la croix, он принес нам хлебопреломление. il nous a apporté la table du Seigneur. Это в 1 Коринфянам написано об этом. Et c'est écrit dans le premier Épître de Corinthiens. Он рисует Il dessine вечере. la table du Seigneur. И он говорит, что важно, что это заповедь. Il dit ce qui est important, que c'est un commandement. Это заповедь. C'est un commandement. Мы не просто будем участвовать ради участия, Nous n'allons pas juste participer parce qu'il faut participer, но это заповедь. mais c'est un commandement. Кому направили эту заповедь? À qui ce commandement a été adressé? К уверовавшим. À ceux qui ont cru. Потому что когда ты уверовавший, Parce que quand tu as cru, когда ты участвуешь, quand tu participes à la table du ты Seigneur, получаешь жизнь, которая заключена в этой тайне. tu reçois la vie qui est dans ces secrets. Вопрос La question, не настолько в каком виде хлеба. c'est comment est la forme du pain. Это мы, конечно, стараемся, чтобы было, но не в этом вопросе. La question, c'est pas en cela, nous on essaie un peu de tout faire. Не в том, тут виноград, там сколько процентов винограда, там сока, вода, все. Я иду дальше всех этих споров, формальностей. La question ici, c'est pas les formalités, quel est le pourcentage de jus de raisin, de l'eau, du jus. Хотя в нашей церкви мы используем сок, виноградный Bien сок. que dans notre église, nous utilisons le jus de raisin. Я не осуждаю другие церкви, Je ne condamne pas ou bien je ne juge pas d'autres églises, но я хочу, mais je veux чтобы ты и я мы участвовали достойно. Это то выражение, которое апостол Павел использует. et que toi et moi que nous puissions participer comme ceux qui le méritent. Что такое достойно? Ça veut dire quoi celui qui le mérite? Достойно это рассуждая о теле. C'est celui-là qui est en train de méditer au corps. Потому что недостойно, написано там, не рассуждая о теле. Parce qu'il est écrit que celui qui ne reprend pas sans qu'il a le droit, c'est celui qui ne médite pas au corps. Но мы принимаем достойно, потому что мы рассуждаем о теле. Et nous le prenons de façon méritée parce que nous méditons au corps. А что такое рассуждать о теле? Qu'est-ce que ça veut dire méditer au corps? Во-первых, Premièrement, что его тело? Это средство нашего спасения. d'abord son corps, c'est l'élément de notre salut. Это центральное. C'est central. И что такое рассуждать о его теле? Qu'est-ce que ça veut dire méditer par rapport à son corps? Когда ты начинаешь думать о его теле, Quand tu commences à penser à son corps, исходя из Писания, selon la parole, ты замечаешь, tu remarques что на его ланитах, да, на его ладонях есть раны. que sur ses paumes, il y a les blessures. Это будет нормально подумать, а к чему будет? Normalement, se poser la question en quoi consistent ces blessures? И на спине. Et sur son dos. Пророк Исаия говорит, что он будет как сплошная рана, так что его избили и сказали, что не было ни вида, ни величия, он был неузнаваемый. Et le prophète Ésaïe explique bien que son corps était rempli de blessures, qui n'avait plus de vide, il n'était pas reconnaissable. Почему эти страдания? Pourquoi ces souffrances? Потому что когда рассуждаем о теле,
Parce que quand je médite à son corps, Я рассуждаю о теле человека измотанного, разбитого, побили на крест. Почему? et je médite le corps d'une personne qui a souffert. Почему qui a ему été такие frappée. страдания? Pourquoi ces genres de souffrance? Оказывается, Cela veut dire такие страдания, ces genres de souffrance чтобы я не страдал. pour que moi je ne souffre pas. Амин. Amen. И раны, столько ран. Почему? Pourquoi il y a tellement de blessures sur son corps? От любых болезней. De toutes les maladies qui peuvent exister. Оказывается, что в этих ранах Ça veut dire que dans ces blessures, есть мое здоровье. il y a ma santé. Вот что есть рассуждать о теле. Voilà ce qui veut Это не dire смотреть на хлеб. méditer ou bien regarder au pain. Этот хлеб, и это то, pain. что это есть святыни или знаки, символы, которые помогают нам, что это тело, это кровь. Они просто помогают нам. Ces éléments, le pain et le jus, ce sont Но juste des рассуждать symboles. здесь, в сердце, Mais dans le рассуждать. cœur, quand nous Мы méditons, рассуждаем. Ага, nous disons, значит, ça veut dire, когда я участвую, quand je participe, все благословения, то есть то, ради чего он страдал, все это, знаете, я могу все это получить. toutes les bénédictions, tout ce pourquoi il avait souffert, je peux recevoir. Ça Значит, жизнь Божья приходит ко мне. veut dire que la vie de Dieu vient en moi. Амин. Amen. Тогда я получаю благословение. Et en ce moment, je reçois. Тогда этот стол для меня становится благословением. Dans ce cas, cette étape devient pour moi Потому что я рассуждаю. parce que je médite, Мой разум, он не отключен. Он Mon участвует, когда я intelligence кушаю хлеб. n'est pas déconnecté, mais il est là quand je prends. Господь, это твое тело. Seigneur, c'est ton Это corps. символ, да, но это твое тело, C'est которое я le вкушаю symbole. сейчас. Mais quand je prends maintenant, c'est ton corps. Вкушаю, я верю в это. Et quand je prends, je crois en Что cela. есть мое исцеление. Il y a ma guérison. И слово исцеление, эксоза, там есть и освобождение, и всего, что можно включить в этом слове. Guérison, c'est le mot sozo. Il y a tout à l'intérieur. C'est- Il y a ma c'est libération. moyen. Tout cela, c'est pour moi. Я беру это для Je себя. prends cela pour moi. Вот Voilà. что есть рассуждать о Qu'est-ce qui veut теле. dire méditer Поэтому encore? сегодня мы также будем участвовать в вечере. Voilà pourquoi aujourd'hui nous allons également participer à la table du Там, Seigneur. где ты есть. Là où tu te trouves. Если ты заметил, Et si tu as remarqué что что-то тебя как-то беспокоит, il y a quelque chose qui t'empêche, что какой-то есть непорядок с чем-то или с кем-то или с чем-то, il y a quelque chose qui s'est passé soit avec qui que ce soit, bien avec quoi que ce soit, Бог Dieu, недалек, Он здесь, в этих святынях. il n'est pas loin, il est ici dans ces scènes. Освободись. Освободись. Tu peux te libérer de tout cela. Каким образом? Comme dans quelle manière? Покайся перед Богом. Tu peux te repentir. Попроси прощения. Demande pardon. Вернись в мир с Богом. Mets-toi en paix avec Dieu. Не мучь себя. Ne continue pas à souffrir. И не представь Бога лживым. Et ne mets pas que si c'est Dieu qui t'a Потому что Бог abandonné. говорит, если мы будем исправлять свои грехи, то Он будет верен, Он простит грехи. Parce que Dieu a dit si nous allons repentir de nos péchés, lui en tant que celui qui est fidèle, Поэтому, il va если ты pardonner. покаешься, и все, и участвуй. Voilà pourquoi si tu te repens, tu vas participer à la table du Seigneur. Почему важно? Pourquoi important? Потому что участие, когда ты получаешь силу, чтобы потом побеждать то, что тебя побеждал раньше. Et si quand tu participes, tu reçois la puissance qui te permet de battre ce qui te Ты battait получаешь avant. веру. Tu reçois la foi. Она укрепляет тебя. Жизнь Божья вникает или проникает в тебя теперь. La vie de Dieu rentre en toi maintenant. Поэтому для меня, как христианина, нет причины не участвовать. Я не знаю, конечно, вы решаете, но это благословение. Pour moi, en tant que chrétien, il n'y a pas une raison de ne pas participer. Но если можешь говорить, все, у меня такая ситуация, я чувствую, что Бог не простит. Это ты чувствуешь, это ты так говоришь, Бог тебя простит. Bien sûr que tu peux dire que moi, ma situation, Dieu ne peut me pardonner. Даже простил уже. И сейчас Он простит тебя. Il va te pardonner Насколько maintenant. ты сам себя можешь себя простить, это другой вопрос. L'important est comment toi-même tu peux te pardonner, c'est une autre question. Но Бог прощает. Mais Dieu pardonne. Поэтому, дорогие, Bien-aimé, если есть что-то, которое ты чувствуешь, что какой-то непорядок, там какая-то ситуация, пожалуйста, возьми это время сейчас. et si tu vois qu'il y a quelque chose dans ton Vous cœur qui dites, n'est pas à sa place, ça doit être, Vous prends dites, ce temps, par exemple, nous allons prier, mets-toi en conformité. Если avec все Dieu. хорошо, Si tout va bien, наслаждайся Отцом. tu peux profiter de Dieu. Аминь. Amen. Аллилуйя, Господь, благодарим Alléluia. Тебя. Nous te remercions. Благодарим Тебя, Отец. Nous te remercions, Père. Благодарим Тебя, Ты здесь среди Nous te нас. remercions que tu es parmi nous. Господи Боже, Seigneur Dieu, Ты сказал, чтобы мы рассуждали о теле. tu as
dit que nous puissions méditer de la parole. Мы du corps. рассуждали. Nous avons médité. Господь, спасибо Тебе. Seigneur, merci. В Твоем теле мы видим все, в чем мы нуждаемся. Dans ton corps, nous voyons tout ce dont nous Мы avons видим besoin. наше здоровье, Nous voyons notre santé, мы видим наше процветание, nous voyons notre succès, мы видим наш успех, nous voyons le succès que nous avions, мы видим нашу святость, нашу чистоту, nous voyons notre sainteté, мы видим нашу твердость в Боге. nous voyons, nous sommes ancrés en Dieu. Боже, мы видим все это. Nous voyons tout ça. И для нас это честь, Et pour nous, c'est un что мы honneur можем участвовать. que nous pouvons participer. Господи Боже, Seigneur Dieu, если есть что-то в нас, s'il y a quelque chose который мешает, qui nous удручает нас, empêche, мы просим, Боже, прости nous нас. te demandons de nous pardonner. Мы просим, прости нас, Nous te demandons Господь. de nous pardonner, Пусть Seigneur. мир Твой наполняет нас. Que ta paix nous Пусть мир Твой наполняет Que нас. ta paix nous remplisse. Потому что мы хотим участвовать в мире Parce que nous voulons participer В avec радости. la paix, avec la и в joie. уповании на Тебя. Et en faisant confiance à toi. Спасибо Тебе, Господь. Merci Seigneur. Боже, мы благословляем эти святыни. Seigneur, nous bénissons ces saintetés. Именем Иисуса Христа. Au nom de Jésus-Christ. Благословляем, Боже, эти святыни. Bénis ces saints. Этот хлеб Ce pain и виноградный сок, et ce который jus есть. de raisin, Господь Бог, Seigneur Dieu, это образы. c'est à l'image, Но верою, mais par la foi. верою, Par la foi. верою, Par la мы foi. знаем, что это Твое тело Nous savons que c'est ton и corps это Твоя пролитая et кровь. c'est ton sang qui a été versé. Господь Бог, мы благословим эти святыни. Seigneur, nous bénissons ces saints. Благословим хлеб Bénissons le pain и виноградный сок. et le jus de raisin. Именем Твоим Иисус En Христос. ton nom, В Jésus-Christ. Твоем теле есть наша жизнь. Dans ton corps, il y a В notre Твоей vie. крови есть наше спасение. Dans ton sang, il y a notre И salut. есть также наше свидетельство Il y a également notre о тех témoignage. чудесах, которые в нас происходят. Et tous les miracles qui se passent en nous. Благодарим Тебя. Nous te remercions. Благословим Твое тело. Bénissons ton corps И благословим, Господь, Твою кровь. et bénissons ton sang. И мы будем принимать Et nous allons recevoir, не в осуждении, pas en jugement, но в благословении. mais dans la bénédiction. Потому что мы призваны к благословению. И Бог благословит нас во Христе Иисусе. Parce que nous avons été appelés à la bénédiction et Dieu nous a bénis en Jésus-Christ. Аминь. Amen. Аллилуйя. Alléluia. И написано, что в тот день Et апостол c'est Павел que ce говорит, что jour, Господь взял le Seigneur a pris хлеб, и Он преломил. le pain, il a rempli. Одно тело. Un И seul нас corps. многие. Et nous sommes nombreux. Оставайся в молитвенном состоянии. Demeurer dans cet état de prière. Отдайся Богу. Et remettons-nous à Dieu. Бог здесь. Dieu est parmi nous. Здесь в руках Аллилуйя. любви Спасибо тебе, Господь. спас мою ты жизнь. Здесь склонюсь. Спасибо Тебе, Господь. Merci, Seigneur. Здесь склонюсь. Здесь надежда есть на святой земле. Здесь склонюсь. Здесь склонюсь. Здесь в руках любви спас мою ты жизнь. Здесь склонюсь. Да, Господь Иисус. Oui, Seigneur Jésus. Аллилуйя. Alléluia. Здесь надежда есть на святой земле. Здесь склонюсь. Alléluia. Здесь склонюсь. Здесь в руках любви спас мою ты жизнь. Здесь склонюсь. Здесь склонюсь я. Здесь надежда есть на святой земле. Здесь склонюсь я. Здесь склонюсь я. Здесь склонюсь я. Здесь склонюсь. Здесь надежда есть на святой
здесь кланяюсь я, здесь кланяюсь я, здесь в руках любви спас мою ты жизнь, здесь кланяюсь я, здесь кланяюсь у креста разложу жизнь свою, трепещу всегда пред тобою я, там, где грех убили, Oui, Seigneur Jésus. Спасибо тебе, Господь. Merci, Seigneur. Мы благодарим тебя, Nous te Господь. remercions. Аллилуйя. Alléluia. Господь, мы благодарим Seigneur, nous te remercions за твое тело. pour ton corps. Благодарим тебя и за твою кровь. Nous te remercions et pour ton sang. Это заповедь, Господь, для нас. C'est le commandement pour nous. Это заповедь. C'est le commandement. Ты говоришь, что мы это делали в твое воспоминание. Tu as dit que nous le faisons en mémoire de toi. Oui, Да, Seigneur. Мы знаем, Nous savions что ты страдал на кресте. que tu as souffert sur la croix. Ты был мучен. Tu as souffert. Ты был оставлен Tu as été délaissé на кресте. sur la croix. Бог оставил Бога. Dieu a laissé Dieu. Отец Père отвернулся от Сына. s'est retourné du Fils. Спасибо тебе, Господь, за эту любовь. Merci Seigneur pour cet amour. Благодарим за эту любовь. Nous te remercions pour cet amour. Благодарим за эту любовь, Nous te Отец. remercions pour cet amour, Père. Благодарим за эту любовь, Nous te Господь. remercions pour cet amour, Seigneur. О, слово о кресте. Oh, la parole de Слово о кресте. la parole de la croix. Это слово, которое помогает нам сегодня. C'est la parole qui nous aide aujourd'hui. Господь Бог, мы будем участвовать Seigneur Dieu, nous allons participer в мире с Тобой, dans la paix avec toi, в радости dans la joie и с верою, et avec foi. что когда мы будем вкушать от хлеба, Et quand nous allons prendre de ce pain, когда мы будем вкушать от этого хлеба, quand nous allons prendre de ce pain, Господь, мы вкушаем от Твоего тела. Seigneur, nous prenons de ton corps Во имя Иисуса au Христа. nom de Jésus-Christ. Аминь. Мы Amen. будем вкушать от хлеба, Nous allons пожалуйста. prendre de ce pain, s'il te plaît. Благодарим Nous remercions за Твое тело, pour ton corps, за жизнь, которую мы приняли в pour теле. la vie que nous avons reçue dans le corps. Господь Бог, Seigneur Dieu, также Библия говорит нам, la Bible déclare également что жизнь в крови. que la vie est dans le sang. Господь Бог, Seigneur Dieu, это Твоя кровь. c'est ton sang. Верою, Господь, это Твоя кровь. Par la foi, c'est ton sang. И мы, Боже, участвуем верою. Et Seigneur, nous participons par la foi. Верою, зная, что через эту кровь Par мы la foi, nous получаем savions que au travers du sang, nous recevons исцеление, la guérison, освобождение, la libération, уверенность. Наша la вера крепнет fortification. Notre foi se renferme в исполнении наших нужд. et pour la réalisation de nos besoins. Благодарим Тебя. Nous te remercions. И мы будем участвовать во имя Иисуса Nous Христа. allons participer au nom de Jésus-Christ. Аминь. Amen. Аллилуйя, Господь Alléluia, Иисус. Seigneur Jésus. О, благодарим Тебя, Иисус. Nous te remercions, Jésus. Благодарим Тебя, Иисус. Nous te remercions, Jésus.
Isus. Prosta ya blagadarium. I prosta ya blagadarium. Blagadarium. Тебя Isus. Благодарю Тебя, Иисус. Благодарю Тебя, Иисус. Просто я благодарю, просто я благодарю. Благодарю, благодарю Тебя, Иисус. Благодарю Тебя, Иисус. Благодарю Тебя, Иисус. Просто я благодарю, просто я благодарю. Кровь Христа омыла меня. Кровь Христа освободила меня. Кровь Христа омыла меня От всякого греха. кровь Христа Кровь Христа омыла меня. Кровь Христа освободила меня. Кровь Христа омыла меня от всякого греха. Слава и хвала, слава и хвала за кровь Твою. Слава и хвала за кровь Твою. Слава и хвала за кровь Твою. Любящий Иисус. Слава и хвала за кровь Твою. Слава и хвала за кровь Твою. Слава и хвала за кровь Твою. Любящий Слава и хвала за кровь Твою. Аллилуйя! Слава и хвала за кровь Твою. Слава и хвала за кровь Твою. Любящий Иисус. Аллилуйя! О, слава Тебе, Иисус! Gloire à toi, Jésus. Благодарим Тебя, Nous Иисус. te remercions, Jésus. Благодарим Тебя, Nous te Иисус, remercions, Jésus, за это время, pour ce temps, за Твое присутствие в pour ta нашей жизни, présence dans nos vies, за Твое прикосновение. pour ta touche. О, Иисус, Oh Jésus, как Ты прекрасен, comment tu es merveilleux. как Ты чудесен. Comment tu es merveilleux В Твоем присутствии. dans ta présence. На самом деле мы понимаем, En réalité, nous что comprenons мы любимы Тобою. que nous aimons ce Dieu. Господи, Seigneur Dieu, пусть que каждый из нас, chacun d'entre nous, когда мы будем расходиться сегодня, quand nous allons partir, когда мы будем общаться сегодня, quand nous allons avoir la пусть communion, Твое присутствие que ta présence будет настолько реально, soit tellement réelle чтобы каждый осознавал, que chacun что reconnaisse он имел встречу с Богом, qu'il a eu une rencontre avec Dieu, что он прикоснулся к Богу. qu'il a touché Dieu.
О, Господь, спасибо Oh Тебе. Seigneur, merci. Мы благодарим Тебя. Nous te remercions. Спасибо, Дух Святой, Merci за Esprit это Saint, служение. pour ce За то, culte, что Ты служил нам. le fait que tu nous За as то, как Ты servi, вел это собрание. donc tu Как as Ты conduit, повернул это собрание, Дух tu as Святой. tourné ce culte. Спасибо Тебе, Дух Святой. Merci Esprit Saint. Благодарим. Nous te remercions. Спасибо Тебе. Merci. Во имя Иисуса Dans Христа. le nom puissant de Jésus. Аллилуйя. Alléluia. Амен. Amen. Амен. Amen. Амен. Amen. Слава Богу. Gloire à Аллилуйя. Dieu. Аллилуйя. Gloire à Dieu. Alléluia. Alléluia. Дорогие, Bien-aimés, Бог нас любит. Dieu nous aime. Иисус на троне. Jésus est sur le trône. Иисус Господь, Он любит тебя. Jésus est Seigneur, il t'aime. Не забывай тот пример, который брат показал, он очень наглядный. N'oublie pas cet exemple que le frère a montré. Il nous montre les choses. Что ближе, Ce qui est proche, что на кого ты смотришь. qui tu regardes. Убери это. Или просто отдали. Когда начнешь отдалять, ты начнешь уже видеть. Enlève ce qui t'empêche, tu commences à voir. Амен. Amen. Пусть Бог благословит каждого из нас. Que le Seigneur И я bénisse хочу chacun d'entre приветствовать nous. тех, которые первый раз у нас. Есть люди, которые первый раз у нас. Est-ce qu'il y a des gens qui sont chez nous pour la première fois, Pierre tu viens les Villas, Pierre saluer? Villas. La première fois. Второй раз благословляю вас. Я Deuxième вас fois, всеми nous видел. bénissons. Пусть Бог вас благословит, Que le пожалуйста. Seigneur vous bénisse. Есть еще кто первый раз у нас? Il y a encore quelqu'un qui vient pour la première fois. Хорошо, мы вас благословляем. Nous vous bénissons. Пусть Бог хранит нас. Que Dieu nous protège. Пусть благодать нашего Господа Que la Иисуса grâce de Христа, notre Seigneur Jésus-Christ, любовь Бога Отца l'amour de notre Dieu le и Père общение Святого Духа будет со et всеми la нами. communion avec le Saint-Esprit. Только sont что avec мне nous tous. дали понять, что есть пожертвования, десятины. Il y a juste à me dire qu'il y a les offrandes et les dîmes. Я рад, когда не я, а когда народ говорит, нет, мы хотим жертвовать. Et je suis très content, c'est quand c'est pas moi qui dis, mais le peuple dit que nous voulons. s'aimer. Амен, амен, Amen, амен. amen. Потому что это также часть богослужения. C'est une partie du culte également. И, пожалуйста, мы жертвуем здесь, это наши десятины и пожертвования именно здесь. Et nous semons ici nos dîmes et nos offrandes. Да, здесь. А здесь у нас это то, что на помощь на Украине. Et Пожалуйста, donc, c'est ce que здесь. nous avons Поэтому пусть Бог нас благословит. Que notre Dieu nous bénisse.